рабочий день и привел нас сюда услышать Слово Твое Божие. 3일 동안 말씀을 듣는 가운데 주님의 사랑을 마음에 깊이 깨닫도록 우리 가운데 역사하여 주시옵소서. И действуй, Господь, в сердцах наших, чтобы за 3 дня слушания Слова Твое Божие мы могли глубоко осознать Твою Божью любовь. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하셔서 저에게 필요한 말씀들을 보여주시옵소서. И Духом Святым, Господь Божьим, веди нас, Господь, и покажи нам Слово Твое Божие. 주 예수 그리스도의 Во 이름으로 имя Господа 기도드립니다. нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 요한복음 Евангелие от Иоанна, 5장 39절입니다. 5 глава, 39 стих. Страница 106 от Иоанна, 5 глава, 39 стих. 5장 39절 같이 Давайте вместе 읽어보겠습니다. прочитаем. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». 예, 우리가 3일 동안 성경을 살펴볼 때에 그 성경 찾으면 꼭 같이 읽으시기 바랍니다. За 3 дня исследования Писания, когда мы будем называть вам стихи, желательно, чтобы все вместе его прочитывать. 눈으로 보는 것도 좋은데 입술로 직접 하나님의 말씀을 읽어보는 것이 더 유익합니다. Хорошо, когда мы следим глазами, да, но лучше и полезнее намного, когда мы сами, открывая свои уста, будем читать эти стихи. 예, 다시 한번 같이 읽어볼까요? Давайте еще раз прочитаем этот стих. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». 자, 여기 우리가 오늘부터 3일 동안 성경 강연회를 합니다. Итак, с сегодняшнего дня, в течение 3 дней, мы проводим библейский семинар. 이런 세미나를 하는 목적을 분명하게 해야 되겠죠. Мы должны четко определить цель, для чего проводятся такие 자, 여기 семинары. 우리가 성경 강연을 하는 목적이 나와 있죠. И здесь мы видим как раз цель, да, для чего проводится библейский семинар. 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하라 Ибо вы 그랬습니다. думаете через Писание иметь жизнь 그러니까 вечную. 하나님 말씀을 귀 기울여서 잘 듣고 생각하면은 영생을 얻을 수 있다는 То есть, 거죠. если человек будет внимательно, да, внимать словам из Библии, слушать внимательно, может иметь жизнь вечную. 성경을 처음 접한 사람도 성경을 읽을 때에 왜 내가 성경을 읽고 성경에 대해서 생각을 해봐야 되느냐 목적을 분명하게 할 필요가 있어요. То есть человек, даже который первый раз соприкасается с Библией, да, он должен четко определить цель, для чего он читает Библию. 자, 영생을 얻기 위해서입니다. То есть все это делается для того, чтобы иметь жизнь вечную. 근데 영생을 어떻게 얻을 수 있지요? А как можно иметь жизнь вечную? 이 성경을 상고한다 그랬잖아요. Написано, что исследуйте Писание. 기록된 성경의 말씀을 생각해 본다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что нужно задуматься о написанном Слове 그래서 Божьем. 우리가 3일 동안 함께 성경을 찾아볼 때 중요한 태도가 있어요. И поэтому, когда мы будем исследовать в течение 3 дней это Писание, требуется ваше особое отношение. 성경을 직접 찾아서 함께 읽는 가운데 Когда будете сами искать местописание, вместе читать, 성경을 상고한다. 이 말씀이 정말로 그러한가 하고 스스로 생각하고 판단해야 된다 그 말이에요. то есть исследуйте Писание, это означает, что нужно самим задуматься, действительно ли это так, то есть рассудить. 그래서 성경을 통해서 영생을 얻는 것이 목적이고 Итак, целью является, чтобы через Писание мы имели жизнь вечную. 이 성경을 읽을 때에 이 말씀이 참으로 그러한가 반드시 생각하는 태도가 И 필요하고 требуется ваше отношение, когда будем читать данное местописание, чтобы действительно ли это так, чтобы задумались. 그렇게 성경을 함께 읽고 상고해 가는 가운데 성경이 예수 그리스도에 대해서 증거를 하고 있구나 하는 것을 발견하게 되는 И когда мы 겁니다. вместе будем читать, исследовать Писание, вы обнаружите, что действительно Библия говорит об Иисусе Христе. 그러니까 성경을 기록한 목적은 영생을 얻기 위한 거예요. Итак, целью написания Библии является иметь жизнь вечную. 이것은 нам. 인생의 목적과도 같습니다. И это как раз совпадает с целью нашей жизни. 내가 왜 세상에 사는가 했을 때 Когда задаем вопрос, для чего я живу в этом мире, 살아있는 동안에 하나님의 말씀을 통해서
통해서 영생을 얻기 위한 것이 인생의 첫 번째 가는 목적입니다. Первой целью нашей жизни является, пока мы живем в этой жизни, чтобы мы заимели эту жизнь вечную. 영생이라는 말이 낯선 분도 계실 Для 거예요. кого-то, наверное, как кажется, незнакомо это слово «жизнь вечная», вот эта фраза «жизнь вечная». 자, 먼저 Но прежде всего, 왜 그러면 우리는 영생을 얻어야 되는가? а для чего мы тогда должны иметь эту жизнь вечную? 지금 있는 이 생명으로는 부족함이 있는가? Неужели недостаточно вот этой жизни, которую мы имеем сейчас, да? 예, 부족함이 있어요. Да, действительно, она недостаточна. 왜냐하면 Почему? 사람은 영원한 존재입니다. Потому что человек представляет из себя вечное существо. 영원한 존재인데 Вот он является вечным существом. 사람이 죽는다는 말은 결국은 몸이 죽는다는 얘기예요. Когда говорим о смерти человека, мы имеем в виду в итоге смерть плоти нашей, тела наше. 하나님 형상대로 지음을 받은 사람의 영혼은 죽음이 없어요. 불멸합니다. Но душа, созданная по образу Божию, она не имеет смерти, она бессмертна. 그래서 영원한 세상을 살아갈 때 필요한 것이 영원한 생명, 영생이라는 겁니다. И поэтому требуется пока для вечной жизни, это как раз иметь жизнь вечную, извините за эту тавтологию. 자, 그래서 목적을 분명하게 하고 이에 따른 답을 찾아가야 Поэтому 돼요. уже четко определиться с целью и, соответственно, найти ответ. 자, 영생, 영원한 생명은 그냥 사람이 죽지 않고 막연하게 오래 산다 그런 개념이 전혀 То 아닙니다. есть жизнь вечная, да, на какое понятие включает? Не просто вот это абстрактное, да, что человек будет долго жить просто. 하나님의 영광을 하나님과 함께 누리고 산다는 뜻이에요. Что означает жизнь вечная? Что он будет вечно жить, наслаждаясь вместе с Богом Его славой. 그런데 성경을 읽어보면 И вот читая Писание, 성경을 기록한 목적은 아는데 방법이 틀린 사람들도 만날 수가 있어요. может быть, совпадает, да, цель, для чего он изучает Писание, да, но может отличаться способ, как можно иметь жизнь вечную. 우리 주변에도 그런 사람들을 쉽게 만날 수 То есть легко мы 있습니다. встречаемся с такими людьми в нашем окружении. 하나님을 믿고 내가 십계명을 잘 지키고 살면 된다. Они считают, что главное веровать в Бога и жить, соблюдая хорошо 10 заповедей Божьих. 교회를 다니면서 내가 착하게 살면 된다. Либо я буду посещать церковь, самое главное мне жить, совершая добрые дела. 설령 교회를 다니지 않더라도 내가 착하게 살면 나에게 좋은 미래가 보장될 것이라고 착각하는 То 거예요. есть идет вот такая иллюзия, да, что если я даже не буду ходить в церковь, если я буду жить порядочно, доброй жизнью, тогда буду иметь жизнь вечную. 성경에서 대표적인 사람들이 Вот как 바리새인들입니다. раз яркие примеры этого представления, значит, есть это фарисеи. 그들은 영생 얻고자 했지만 Вот фарисеи, они хотели тоже иметь жизнь вечную. 하나님이 정하신 방법대로 하지 않은 거죠. Но дело в том, что они не придерживались вот этого способа, определенного Богом. 그래서 방법이 틀리면 안 되는 А 겁니다. нельзя, чтобы методы способа отличались. 어떤 방법으로 영생을 얻는다고 했습니까? Таким образом, каким способом человек может иметь жизнь вечную? 어떤 방법으로 영생을 Как вы 얻습니까? думаете, каким способом можно получить жизнь вечную? 분명하게 이건 하고 넘어가야 돼요. Нужно четко 분명하게. определиться в этом, идти дальше. 아니 우리가 처음에 찾았던 말씀 딱 하나 찾아서 Вот 읽었잖아요. мы же прочитали один стих в самом начале, да? 성경에서 영생을 얻는 줄 Что 생각하고 ибо вы думаете через Писание иметь жизнь 그러니까 вечную. 반드시 성경을 읽어야 되고 성경에 대한 설명을 들어야 되는 Поэтому 거예요. непременно нужно читать Библию и слушать пояснения об этой Библии. 그래서 영생 얻기 위해서는 이 성경을 상고한다. 항상 생각하고 판단해 본다 그 И 말이에요. чтобы иметь жизнь вечную, мы всегда должны исследовать это Писание, всегда думать и рассуждать. 이것은 하나님이 정하신 방식입니다. Вот этот способ как раз определил Бог. 그러니까 성경 없이 영생 얻을 수 없습니다. То есть без Библии невозможно иметь жизнь 그러니까 вечную. 분명하게 예수님이 이렇게 말씀을 하셨는데 Если Господь Иисус вот так четко и ясно сказал, 방법조차 얘기를 Он 했는데 даже сказал о способе и методе, как можно иметь.
귀 기울여 듣지 않는 거예요. Но человек невнимательно слушает. 가볍게 듣는 То 거예요. есть он это легкомысленно 그러니까 воспринимает. 스스로 방법들을 자꾸 찾아내려고 해요. Поэтому человек старается сам находить свои какие-то способы и методы. 세례만 받으면 안전할 거라고 생각하는 것도 есть 마찬가지예요. То же самое, когда человек думает, что достаточно креститься, и он будет в безопасности. 우리가 읽었던 이 말씀 속에서 세례를 받으면은 영생을 얻을 것이다. 이런 기척도 없잖아요. Но в этом стихе даже намека нет на то, что если будем креститься, да, будем крещены, будем иметь жизнь вечную, так ведь? 그래서 Поэтому 우리 시대에는요. в наше время 성경에 기록된 예수 그리스도를 올바로 알고 믿는 것이 중요한 거예요. очень важно, да, вот правильно знать и веровать об Иисусе Христе, написанном в Библии. 영생 얻는 것은 Поэтому иметь жизнь вечную, 예수 그리스도에 대해서 올바로 알고 믿는 것과 관련이 있거든요. это имеет как раз отношение к правильному знанию об Иисусе Христе и вере в Него. 그래서 요한복음 5장 39절을 눈으로 얼른 한번 Поэтому 읽어보셔요. быстро еще раз пробежите глазами 5 главу, 39 стих от Иоанна. 비록 짧은 구절이지만 이 말씀 속에 많은 내용들을 담고 있는 И 겁니다. короткий стих, но очень много содержания в данном стихе. 그래서 이 성경 강연회가 끝날 때까지 Поэтому до окончания данного семинара библейского 함께 성경을 찾아서 눈으로 직접 확인하고 мы должны сами вместе находить вот это местописание, читать, проверять это своими глазами. 그리고 이 말씀이 그러한가 생각하면서 들어야 И 됩니다. также мы должны слушать, думая, рассуждая, действительно ли это так. 그러니까 생각하지 않는 사람에게 영생은 주어지지 않을 겁니다. И если человек не будет думать, рассуждать, жизнь вечная не будет дана. 요한복음 5장 5 глава от Иоанна, 24절, 25절 한번 읽어보죠. 24-25 стихи читаем. «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий, пославший Меня, имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Истинно, истинно говорю вам, наступает время, и настало уже, когда мертвые услышат глас Сына Божия, и, услышав, оживут». 복음서에서 진실로 진실로 이렇게 두 번 얘기하는 건 강조입니다. Когда вот в Евангелии мы встречаемся, вот эта фраза «истина, истина» 2 раза, это значит идет подчеркивание смысла, да? 성경에 여러 말씀들이 기록이 돼 То 있는데 есть в Библии очень много слов написано. 그 중에서 разных. 특별히 중요한 말씀이다 그 말이에요. 진실로 Когда 진실로. пишется «истина, истина», это означает, что вот здесь как раз очень важные слова есть. 누가 영생을 얻는다고 돼 있습니까? Так как тут написано, кто имеет жизнь вечную, 내 말을 듣고 слушающий Слово Мое, 나 보내신 이를 믿는 자가 영생을 얻는다는 и 거예요. верующий, пославший Меня, имеет жизнь вечную. 그러니까 예수님의 말씀을 듣고 Итак, слушать Слово Иисуса Христа, 예수님을 통해서 하나님을 믿게 된다는 거예요. это означает, что через Иисуса Христа он будет веровать в Бога. 그 사람이 영생을 얻는 И 겁니다. этот человек имеет жизнь 그러니까 вечную. 말씀을 듣고 믿을 때에 То есть, когда человек слушает Слово и уверует, 영생 얻도록 정해두셨어요. Бог определил, что он будет иметь жизнь 이 вечную. 사람은 사망에서 생명으로 옮겼다 И 그랬잖아요. этот человек перешел от смерти в жизнь, 여기서 написано. 우리에게 알 수 있는 진실이 하나가 있어요. Есть одна истина, которую мы можем здесь узнать, о которой, 사람은 что человек 살았으나 죽은 자들이에요. бывает, что живой, но бывает мертвым. 여러분, 사람은 살았는데 죽은 존재입니다. Вот получается, что человек живой, но это мертвое существо. 예수님이 하신 말씀이에요. Слово Иисус так сказал. 그래서 Поэтому, 여기 보면은 심판도 받지 않고 영생을 얻으면 하나님의 심판도 받지 않고 когда имеет жизнь вечную и на суд не приходит, то есть не будет под Божьим судом, 그리고 사망에서 생명으로 옮긴다는 но 거예요. перешел от смерти в жизнь. 그러니까 사람은 근본적으로 사망의 상태 속에가 있는 И 겁니다. поэтому человек в основе своей, да, находится в состоянии смерти, 그러니까 получается. 사람은 살았으나 죽은 자입니다. Человек живой, но мертвый. 예, 다른 말로 하면 Другими словами, 우리는 날 때부터 하나님과 관계가 깨어진 상태예요. то есть с самого рождения, да, у нас уже такое состояние, что у нас с Богом отношения просто разбиты. 하나님과 관계가 깨어진 사람을 성경은 죽었다 이렇게 말합니다. А Библия про человека, у которого отношения с Богом разорваны, говорит, что это мертвый человек. 그런데 죽은 영혼이 살아나도록 하나님이 정하신 방법이 있는데
Но Бог определил способ, как мертвый дух может ожить. 말씀을 듣는 거예요. И это когда слушает Слово Божие. 그래서 여기 25절에 다시 Поэтому 강조하잖아요. в 25 стихе опять 진실로 подчеркивается, 진실로 너희에게 이르노니 что истинно, истинно говорю вам. 죽은 자들이 하나님의 아들의 음성을 들을 때가 온다 그랬어요. И наступает время, и настало уже, когда мертвые услышат глаз Сына Божия. 여기 죽은 자들이 하나님의 음성을 들을 때가 언제예요? А когда это мертвые услышат глаз Сына Божия? 지금이에요, 지금. Сейчас. Наступил, настало уже. 그때에 듣는 자는 살아나리라. И услышав, оживут. 그러니까 듣고 믿는 사람은 То есть человек, услышав, 그 уверовав, 죽었던 영혼이 다시 살아난다는 거예요. мертвый дух оживает, 즉 영생을 얻는다 그 то 말이에요. есть имеет жизнь вечную. 그러니까 이거 성경 혼자 읽어서 되는 일이 아니에요. Невозможно одному читать эту книгу самостоятельно, да, и все получится. 하나님의 아들의 음성을 듣는다 그 말은 말하는 사람이 있다는 얘기예요. Означает, что слушает слово, да, то есть об Иисусе Христе, значит, есть человек, который ему доносит эти слова. 그래서 성경을 통해서 영생 얻도록 하기 위해서 И чтобы через Писание 우리는 말씀을 살펴보는 겁니다. иметь жизнь вечную, мы как раз исследуем. 이것이 영혼이 살아나는 유일한 방법이에요. Единственный способ, через которым душа у человека живет. 그래서 우리가 함께 이렇게 말씀을 듣는 이 방법입니다. Вот как раз этот способ, когда вместе сидим и слушаем Слово. 전도서 3장 11절 한번 찾아볼까요? 3:11 открываем. Книга Екклесиаста, 3 глава, стих 11. 3장 11절. И страница 668. 668, 3 глава, Екклесиаст, стих 11. 읽어보겠습니다. Давайте 같이. читать вместе. «Все соделал он прекрасным в свое время и вложил в мир в сердце их, хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца». 러시아어 성경으로 번역이 조금 애매하거든요. Вот этот перевод на русском не совсем ясный, 뭐 четкий. 블라질 미르 이렇게 돼 있는데 Что вложил в мир написано. 이거 정확하게 번역하면 영원을 사모하는 То 마음입니다. есть, если точнее сказать, что и человек имеет в сердце желание стремиться к вечности. 하나님이 모든 것을 때를 따라서 아름답게 То 창조하셨어요. вот все соделал Бог прекрасным в свое время. 그런데 특별히 사람에게 넣어주신 것이 있어요. Но есть особо, что вложил Бог в сердце человека. 영원을 사모하는 마음을 Это 주셨다. стремление к вечности. Вот это желание. 그래서 영생 얻는 사람 속에 그 미르를 주시는 И 거예요. поэтому человек, который будет иметь эту жизнь вечную, он будет иметь и мир. 자, 우리에게 정말로 영원을 사모하는 마음이 있을까? А вот действительно ли в наших сердцах есть вот это желание стремиться к вечности? 조금만 생각해 보면 알 수 있어요. Об этом можно узнать, если чуть-чуть подумать. 몇 살까지 살고 싶으세요? До скольки лет вы бы хотели пожить? Сколько лет хотели бы прожить в этом мире? 100살까지. Кто-то скажет до 100 лет. 이렇게 말하고 조금 염치가 없어요. Но когда до 100 лет, немножко стыдно так говорить, да? 100살까지 사는 사람 아주 드물어요. Потому что крайне редко кто проживает до 100 그러나 лет. 할 수만 있다면 Ну, конечно, по возможности. 500살까지도 살고 До 싶어요. 500 лет хочется. 사실 사람은 Ведь фактически человек 죽고 싶어 하지 않아요. не хочет умирать. 한번 태어나서 죽는 것은 진리예요. 아무도 거스를 수 없어요. Хотя это неизменная истина, это аксиома, да никто не может пойти против, что однажды положит человека родиться и умереть. Ведь, да? 그리고 내 주변에서 하나씩 둘씩 사람들이 결국은 죽음을 건너가잖아요. И мы видим, как вокруг нас знакомые да, умирают, уходят в мир иной по одному-два человека. 그럼에도 불구하고 내 안에서는 죽기 싫어하는 마음이 있잖아요. Но тем не менее у меня в сердце есть вот это желание, я не хочу 즉 умирать. 성경이 말한 대로 영원을 사모하는 마음이 있기 때문에 그런 거예요. Почему, как написано в Библии, что Бог вложил в сердце вот это желание стремиться к вечности? 사람은 왜 영원을 사모하는 마음이 있을까? Почему у человека есть вот это желание стремиться к вечности? 마음이라고 했으니까 내 안에 있는 거예요. 내 안에. Если сказано в сердце, значит внутри меня это желание есть. 내 몸은 죽어서 흙이 된다는 거는 누구나 알아요. То есть любой человек знает, когда я умру, мое
тело превратится в прах. 그런데 내 몸 안에 뭐가 있어요? Что же есть внутри моего тела? 영원을 사모하는 마음이 있다. Желание сердца, да, в моем есть стремиться к вечности. 이것이 가능하려면 И чтобы это стало возможным, 하나님 형상대로 지음을 받은 영혼이 있어야 가능한 거예요. это будет возможно, если у нас будет душа создана по образу Бога. 하나님은 영이시거든요. Потому что Бог же есть Дух, 영원히 и 존재해요. Он вечно существует. 그분의 지음을 우리가 받았어요. Как раз Он сотворил нас. 그 사람은 영혼이 있는 겁니다. 짐승과 Поэтому у 달리. человека, в отличие от животных, есть Дух. 이건 영원히 존재하는 거예요. Этот Дух существует вечно. 그래서 영혼을 사모하는 마음, 죽기 싫어하는 마음을 갖게 되는 겁니다. Поэтому 사람은. у человека есть желание не умереть, стремиться к вечности. 전도서 12장 7절 보시면은 Тут же Екклесиаст, 12 глава, 7 стих, 12:7, страница 674. Читаем. «И возвратится прах в землю, чем он и был, а дух возвратится к Богу, который дал его». 여기 흙은 여전히 땅으로 돌아가고 Возвращается прах в землю. 여기 흙이 누구예요? А что имеется в виду тут под прахом? Или кто имеет в виду? 창세기 2장에 보면은 Бытие во 2 главе, 흙으로 사람을 지으셨다 что Бог 그랬거든요. сотворил человека из праха земного. 그래서 내 몸을 얘기하는 거예요. Речь идет на самом деле о моем теле. 그러니까 몸은 결국은 땅에 매장이 되고 흙으로 돌아가 버리는 Наше 거예요. тело в итоге погребут в землю, да, и превращается все это в прах. 근데 중요한 사실이 하나가 있어요. Но есть важный факт, 영혼은 что дух, 하나님 형상대로 지음을 받은 영혼은 то есть вот этот дух создан по образу Божьему, 자 어디로 가는 거예요? куда возвращается? 몸은 땅으로 가요. Если плоть идет в землю, 근데 영혼은 а дух наш, 그 주신 하나님께로 간다 이렇게 돼 있잖아요. написано, возвратиться к Богу, который дал его. 자 여기 놀라운 사실이 있어요. Здесь удивительный факт. 이건 과학도 우리에게 알려줄 수 없는 게 있는데 Об этом факте даже наука не может нам сказать, 내 영혼은 что дух мой, 죽음을 건너가면 когда переходит за границу смерти, 가장 먼저 하나님을 만난다는 прежде 거예요. всего дух встречается с Богом. 그러니까 네 하나님 만나기를 예비하라고 성경은 말합니다. Готовься к встретению Бога твоего. 여기 보면은 Вот здесь мы 그 читаем. 주신 하나님께 돌아가기 전에 너는 기억하라. 하나님을 기억하라 그 말이에요. означает, что пока дух не возвратится к Богу, ты помни о нем. 네 영혼이 최종적으로 어디로 갈 것인가를 기억해 보라 그 То есть 말이거든요. помни о том, да, или помни о том, куда в конечном итоге попадает твой дух. 이 말씀은 모든 인생이 반드시 사는 날 동안 풀어야 되는 중대한 문제가 있다는 걸 알려주고 Поэтому 있습니다. данный стих дает нам подсказку, что пока человек жив, у него есть огромнейшая, или вот это важнейшая проблема, которую он должен решить при жизни. 이건 제 주장이 아니고 На этом настаиваю не я. 성경에 기록된 하나님의 말씀이에요. Это Слово Божие, написанное в Библии. 한바탕 신나게 살고 죽고 끝나는 인생이라면 Вот если была бы такая жизнь, да, мы вдоль, да, в общем, насладились этой жизнью, прожили, и на этом все, конец. 눈여겨볼 필요가 없어요. Тогда зачем внимательно читать 근데 данный 죽고 стих? 끝나는 존재가 아니라면 Но если мы считаем, что все равно смертью не 사는 заканчивается, 동안에 하나님 만나기를 반드시 예비해야 된다. 기억하라는 거예요. означает, что мы должны помнить, и пока мы живы, непременно должны подготовиться к встрече с Богом. 가장 인생에서 중요한 Это 문제니까 важнейший вопрос в жизни человека, 이 말이 사실인가 아닌가 생각해 보라 그 말이에요. поэтому означает, что давайте подумаем, действительно вот эти слова являются фактом или нет. 확인해야 됩니다. То есть нужно проверять. 이게 사실이 А 아니라면 если это не является фактом, 교회 다닐 필요도 없고 зачем ходить в церковь? 고민할 필요도 Не 없고 надо мучиться. 그냥 этим вопросом. 마음에 원하는 대로 신나게 살다가 흙으로 돌아가면 되는 거예요. Вдоволь пожить, как душа твоя пожелает в этом мире, а потом возвращаемся в прах и все. 근데 사람은요, Но ведь человек 몸이 있지만은 имеет и тело, 마음이라든가 정신이라든가 양심이라든가 보이지 않는 것들이 존재한단 말이에요. имеет также, да, вот что-то невидимое, это душа, его разум, психика. 이런 것들을 그냥 성경에서 한마디로 영혼이라고 얘기하는 거예요. Все это, да, компанует, говорит одним словом, что это есть душа, дух его. 그래서 정말로 하나님이 있느냐, Итак, действительно ли есть Бог? 그리고 이 성경 말씀이 사실이냐 아니냐, И действительно то, что написано, является правдой или нет? 정말로 진실한 마음으로 한 번쯤은 확인을 해봐야 됩니다. Действительно, с искренним сердцем, хоть один раз нужно проверить это. 아니면
А если нет, 고민하지 말고 신나게 не 사세요. мучаемся, вдоль поживем в этом мире. 자, 이 모든 내용이 성경에 기록이 돼 있어요. То есть вот это, обо всем этом написано в Библии. 그럼 이 성경은 뭐냐 그 말이에요. А что это за книга тогда? 더 놀라운 얘기를 우리에게 전합니다. То есть эта книга, то есть нам доносит что? О нечто более удивительном. 자, 베드로후서 1장 2 21절. Петра 1, 21. Второе послание Петра, 1 глава, 21 стих. 1장 21절입니다. 1 глава, 21 стих и страница 178. 21 стих, 1 главы читаем. «Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым». 성경에는 다양한 장르가 기록이 돼 있어요. 다양한 장르니까 뭐라 그러죠? 뭐 예를 들면은 시라는 시도 있고, разный жанр литературный Библия содержит. 그다음에 поэтические книги, 역사도 있고, исторические 그리고 книги, 애언도 들어 있어요. также пророческие книги. 특별히 성경 전체의 3분의 1이 애언으로 돼 И 있습니다. 1/3 всей книги Библии это книги пророческие. 근데 여기 애언이라는 말을 그냥 성경 이렇게 이해해도 괜찮아요. Здесь тут написано пророчество, можно заменить словом Библия, ничего. 자, 그래서 거기 20절에 그렇게 돼 있잖아요. В 20 стихе написано. 먼저 알 것은 성경의 모든 애언은 사사로이, 그러니까 개인적으로 자기 마음대로 풀어내서는 안 된다 그 말이에요. Зная прежде всего то, что никакого пророчества в Писании нельзя разрешить самому собой, то есть нельзя человеку самостоятельно это разрешать. 그 성경을 이제 21절에서는 애언이라고 했어요. В 21 стихе про Библию сказано, что это есть пророчество. 이건 사람의 뜻으로 낸 것이 아니다. Оно никогда не было произносимо по воле человека. 사람이 성경을 기록을 했는데 Да, это человек все записывал, 근원은 사람들이 아니다 그 말이에요. но в основе своей не сами люди все это 그럼 придумывали. 근원은 하나님이라는 То 겁니다. есть изрекали его святые Божьи, то есть от Бога все это исходило. 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아서 말을 했다. Но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым. То есть они принимали от Бога и записывали. 사람들이 감동을 받아서 Когда человек вдохновлен чем-то, да? 하나님께 받아서 적었다고 돼 И 있거든요. написано, что под вдохновением Духа Святого они записывали, принимая от Бога. 1차적으로는 구약 성경을 얘기하지만 Конечно, прежде всего говорится о Ветхом Завете тут. 성경 전체도 그럽니다. Но вся Библия вообще вся 그러니까 такая. 사람의 글로 기록이 됐고 사람이 기록했지만은 이거는 하나님이 하신 말씀을 적었다고 지금 이렇게 얘기를 하고 있는 Написано 겁니다. человеческими словами, человеческими буквами, но написано, что на самом деле все это исходило от Бога. 우리는 확인을 해봐야 И 됩니다. поэтому нам стоит только проверить. 그래서 제가 함께 생각해 보자고 얘기한 Я 거예요. всегда призываю, давайте вместе рассуждать. 성경 자체는 하나님께 받아서 적었다고 이렇게 밝히고 있는데 Если сама Библия говорит о том, что люди принимали от Бога и записывали, 우리는 모르잖아요. а мы же не знаем, 확인을 해봐야 нам 되잖아요. нужно проверить то. 과연 하나님께 받아서 적은 글인가 하는 것들을 확인할 수 있는 근거들이 있을 거예요. 틀림없이. Наверняка есть основания, да, на основе чего мы можем сказать, что да, они принимали от Бога и записывали. 그래서 성경을 잘 이해하고 싶으면은 Если хотите хорошо понимать Библию, 성경을 어떻게 진술하고 있는가 이걸 알아야 돼요. нужно знать, вот каким образом изложена Библия. 요한복음 3장 12절 찾아보세요. Давайте откроем Евангелие от Иоанна, 3 глава, 12 стих. 3:12. 요한복음 3장 12절입니다. 3 глава от Иоанна, 12 стих, страница 102. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 자, 예수님이 말씀하셨어요. Иисус-то говорил. 땅의 일을 말하여도 너희가 믿지 않는다. Вот я сказал вам о земном, и вы не верите. 그러면은 Тогда 하물며 내가 하늘 일을 말하면은 너희가 어떻게 믿겠느냐 как вы 그랬잖아요. поверите, если буду говорить вам о небесном, 자, 땅의 일이라는 거는요. земном? 눈에 보이는 것들이에요. То есть это речь, когда идет о земном, это все видимое, относится к видимому. 하늘 일이라는 거는 А вот о небесном, 보이지 않는 거를 얘기하는 это 거예요. относится к невидимому. 그러니까 하나님이 성경을 어떻게 우리에게
이해하도록 도우시냐면 Поэтому как нам Бог нам помогает, чтобы мы понимали Библию, 우리가 눈으로 볼 수 있는 것, 확인할 수 있는 것들을 통해서 보이지 않는 것도 존재한다는 것을 알려주고 싶은 То есть 거예요. Бог хочет, да, через видимое, через что мы можем проверить, да, хочет показать нам невидимое. 이것이 성경을 진술하신 방식의 기록한 방식이거든요. Таким способом, да, написано или изложена Библия. 사도 바울이 И апостол Павел, 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아니요 что он говорит, что мы видим, да, смотрим не на видимое, 보이지 않는 것이라 а 그랬어요. на невидимое. 결국은 성경은 보이지 않는 하나님과 하나님의 진리를 우리에게 알도록 하기 위해서 적은 거예요. Библия в итоге написана для того, чтобы мы знали о невидимом Боге, да, 근데 о невидимом. 사람은 한계가 있어서 Но все равно у человека есть свой предел. 보이지 않는 것들을 잘 이해를 못해요. Человеку, он не может вот хорошо понять то, что относится к невидимому, так? 보이는 세상 속에서 보이는 몸을 가지고 살기 때문에 Это 그렇습니다. потому, что мы живем в этом видимом мире с видимым телом. 그래서 하나님께서 Поэтому Бог 보이는 것들을 먼저 сначала нам 설명하십니다. объясняет о видимом, 목적은 а цель для чего? 보이지 않는 것을 설명하기 Чтобы 위해서. тем самым объяснить нам невидимое. 근데 그 두 차이가 뭐냐 그 말이에요. В чем тогда разница между двумя этими понятиями? 보이는 것은 잠깐이요. Что видимое временно, 보이지 않는 것은 영원함이라. видимое вечно. он 자, 그러면 говорит. Хорошо. 제 몸은 보이지요? Да, хорошо. Тело мое видимое, 보이는 것은 а 잠깐이에요. вот видимо оно временное. 뭐 7, 80, 90 살다가 죽겠지요. 끝이에요. 80, 90 и конец. да? 근데 보이지 않는 내 영혼은요? А вот моя невидимая душа, 그건 영원한 거예요. 불멸입니다. 불멸. она вечна, она имеет бессмертие. 그래서 성경은 보이지 않는 진실에 대해서 말하고 싶은 И 거예요. вот Библия хочет нам рассказать, да, о невидимой истине. 그래서 제가 알기 쉽게 이렇게 표현해 Хорошо, 볼게요. давайте я попроще вам сейчас объясню. 성경이 하나님의 말씀이니까 Поскольку Библия – это Слово Божие, 성경은 사실이다. и мы говорим, что Библия говорит правду. 오늘 주제가 그거예요. Вот как раз главная тема сегодняшнего разговора об этом. 성경은 사실인데 Если Библия говорит 어떤 правду, 사실을 적고 있느냐? но какие правды там записаны? 첫 Какие 번째요. истины? Первое. 성경은 창조적 사실이다. То есть Библия говорит, что о том, что вот все, что касается сотворения, создания, это все правда. 하나님이 창조한 사실들을 적고 있다는 거예요. То есть Бог записал вот факты творения. 뭐 자연을 보시고 사람을 보시고 짐승을 보세요. Вот посмотрите на природу, на людей, на животных. 그런 것들을 다 창조하셨다는 거예요. Бог все это сотворил. 그래서 두 번째는 И во-вторых, 창조한 이 세상을 вот этот мир, созданный Богом, 시간과 공간 속에서 하나님이 통치하신다는 얘기를 하고 있어요. здесь говорится о том, что во времени и пространстве вот всем этим правит Бог. 그래서 성경은 창조적인 사실이다 그랬죠. 이번에는 두 번째는 뭐냐면 Так, первый факт, что то, что написано о сотворении и создании Богом, все это правда. И во-вторых, 성경은 역사적 사실이다. что Библия содержит исторические 자, факты. 보세요. Вот смотрите. 만들어진 것들, 역사 이런 건 확인이 가능하잖아요. Вот то, что сотворено, вот история, все это же можно проверить. 성경에 기록된 것이 참으로 사실이라는 것이 확인이 된다면 А если то, что написано в Библии, действительно можно все это проверить, 자, 세 번째 사실에 접근해야 돼요. тогда нужно уже подойти к третьему пункту. 보이지 않는 것. факту, то есть, что относится к невидимому. 성경은 영적 사실이다 그 Что 말이거든요. Библия говорит о духовных фактах. 이것이 요한복음 3장 12절의 결론이에요. Как раз это заключение, то, что написано в 3 главе 12 стихе. 어렵습니까? А это сложно, да, вам? 다 외울 수 있죠. Можно же выучить. 자, 성경은 성경은 사실이다. Вот эти понятия, да, что Библия говорит о фактах творения, 근데 성경은 창조적 사실을 적고 также 있어요. Библия говорит об исторических фактах, 성경은 역사적 사실을 적고 있어요. также Библия говорит о духовных фактах. 확인 가능한 이 두 가지를 통해서 Вот все это можно проверить, 성경이 담고 있는 영적인 사실을 우리에게
알도록 하기 위한 거예요. Все это направлено на то, чтобы в итоге мы знали о духовных фактах. 그래서 이 순서대로 제가 말씀을 Вот в этом 드릴게요. порядке вышеперечисленном я буду говорить дальше. 그래서 3일 동안도 마찬가지 이 순서대로 제가 얘기를 드릴 В течение 겁니다. вот этих 3 дней я буду в этом порядке говорить. 그러니까 큰 틀에서 무엇을 담고 있는가 기본적인 것들을 조금 생각을 하고 접근을 하는 게 좋아요. Но лучше сначала в большой рамке, да, вот мы должны вот как бы порассуждать, а потом уже соприкасаться с более детальным. 그 방금 말씀드린 순서대로 이제 하나씩 확인을 Вот как я сейчас 해봅시다. обозначил, давайте вот в этом порядке по одному будем 첫 번째 разбирать. 진실. Первая истина. 성경은 창조적인 사실을 담고 있다 В 그랬어요. Библии содержатся вот факты сотворения этого мира. 성경 제일 처음 구절이 어떻게 Самый 시작됩니까? первый стих Библии как начинается? 한번 찾아봅시다. Давайте найдем. 읽어봅시다 같이. Вместе прочитаем. Вначале сотворил Бог небо и землю. 태초에 하나님이 천지를 창조했다. Вначале сотворил Бог небо и землю. 창조주 하나님이 계신다는 얘기를 하고 있는 Значит, 거예요. здесь говорится о том, что существует Создатель Бог. 이 Творец. 창세기 1장 1절이 안 믿어지면 나머지 기록된 성경 다 아무런 의미도 없어요. То есть, если человек не поверит в то, что написано в 1 главе, 1 стихе, остальное, все, что написано в Библии, не будет иметь никакого смысла для него. 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것을 믿어야 된다 Всякий, 그랬거든요. приходящий к Богу, непременно должен веровать в то, что Он есть. Так? 하나님이 있다는 것을 안 믿는 사람에게는 이 성경이 А если человек не верит, 도움이 안 돼요. что есть Бог, да, вся эта Библия не принесет ему 그래서 никакой помощи. 내가 먼저 창세기 1장 1절을 믿는가 한번 생각을 해봐야 Поэтому 돼요. стоит, наверное, подумать, а я вот верю в то, что написано в 1 главе, 1 стихе. 아주 짧고 단순한 Очень 말이지만 краткий стих, да, очень простые слова там написаны. 이것을 받아들이는 사람은 인생이 달라져요. Если человек принимает вот этот факт, да у него до жизни уже другая. 근데 будет. 안 받아들이는 사람은 А кто не принимает это, 그냥 자기 생각대로 욕심대로 살 수밖에 없어요. то есть ему ничего не остается, как жить, как он думает, как рассуждает по плоти. 근데 어떻게 А 창조했을까요? вот как он сотворил Бог? 우리 어렵게 생각할 필요 Не 없어요. надо тут усложнять и думать. 이 방에 사람들이 만든 것들이 많이 있잖아요. В этой комнате много, в этом помещении много чего, что человек сам сделал, изготовил. 다 목적이 있어요. На все была цель изготовления. 여러분이 지금 의자는 사람이 앉도록 만든 거예요. Эти скамьи, да, вот они для чего созданы? Чтобы человек мог сидеть. 여기 이 컵은 물을 담기 위해서 만든 거예요. Эта чаша, она создана для того, чтобы помещать воду туда. 창조한 것이 사실이라면 А если действительно это факт, действительно, что это сотворено, 목적이 있다는 거예요. значит, была цель, для чего сотворено. 목적이 있는 것 속에는 А внутри каждой цели 반드시 질서가 있고 지혜가 담겨져 있는 거예요. непременно там есть и порядок, и мудрость. 여기 보세요. Вот посмотрите здесь. 여기 안은 텅 비게 만들었잖아요. Посмотрите, какую форму, да, в виде бочки. 물 담기 위한 지혜가 담겨져 있잖아요. Значит, там есть мудрость, да, вот что, как можно удобно 그다음에 помещать. 손잡이가 있잖아요. Есть ручка. 지혜를 Мы 발견하잖아요. обнаружим опять мудрость. 그리고 이게 딱 세워질 수 있게 안정적으로 질서 있게 딱 만들어졌잖아요. безопасно прочное дно, да, чтобы можно, чтобы кружка 그러니까 딱 두 стояла 가지예요. прочно. То есть две вещи тут. 질서가 있고 지혜가 있다면 Если есть порядок и мудрость, 이건 만들어진 거예요. значит, оно создано. 여러분 Да? 보세요. 의자. Вот посмотрите на эти скамейки. 지혜가 담겨져 있고 질서도 담겨져 А мы 있고 видим и мудрость, и порядок. 시계도 보세요. Смотрите на часы. 큰 바늘, 작은 바늘. Большие стрелки, маленькие стрелки. 달려가는 속도가 다르죠? И скорость движения разная у них перед 지혜입니다, 지혜. Также мы видим там 그리고 мудрость. 질서가 딱 정해져 있는 거예요. Порядок там мы видим. 이건 만들어졌다는 거예요. Это говорит о том, что это создано. 그럼 하나님이 천지를 창조했어요. Хорошо, Бог сотворил небо и землю. 그럼 뭐가 있어야 돼요? Тогда что должно быть? 질서가 있고 지혜가 있어야 Там тоже 돼요. должен быть порядок и mудрость. 아주 И 간단해요. поэтому очень просто. 봄, 여름, 가을, 겨울. 4 времена года, да? Весна, лето, осень, зима. 시계가 있어서 계절이 돌아가는 게 아니잖아요. То есть это сезоны меняются не от того, что есть у нас. 끊임없이 반복되는 지혜가 있고 Непременно мы должны там увидеть, да, повторяющуюся мудрость. 그리고 그
И, 계절의 변화를 통해서 우리에게 주시고자 하는 풍성한 것들이 존재하잖아요. и через смену, да, мы должны, вот эти сезоны, мы должны увидеть все богатство, которое нам дается. 질서가 있고 지혜가 있는 거예요. То есть там тоже есть порядок, есть мудрость. 여기 오다가 보니까 길거리에 Вот когда я шел сюда по 뭐 дороге, 꽃들이 이런저런 꽃들이 피어 я 있던데 видел уже расцветшие цветы, вот такие цветы расцвели там. 겨울에 이 꽃을 볼 수 있어요, А 없어요? вот зимой можно увидеть эти цветы? 불가능해요. Невозможно. 질서가 정해져 있기 때문에 그런 Почему? 거예요. Потому что вот определен такой порядок. Да? 아침이 오고 저녁이 오는 것도요. То же самое, то, что наступает утро, потом вечер. 그 질서 있는 거거든요. Значит, там есть порядок. 거기에 하나님의 지혜가 담겨져 있는 거예요. Содержится Божья мудрость. 자, 그래서 하나님이 천지를 창조했는데 Итак, Бог сотворил небо и землю. 헛되이 창조치 아니했다. И не зря сотворил все 거기 это. 이사야 성경 45장 한번 Давайте вспомним 찾아보세요. Исайя 45. 이사야 성경 45장 18절. 45 глава, 18 стих. 같이 한번 읽어볼까요? Нашли, да, 718 страница, 18 стих, 45 стих. 45 глава читаем. «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее, не напрасно сотворил ее. Он образовал ее для жительства. Я Господь, и нет иного». 하나님이 하늘도 창조하셨고 땅도 조성하셨다 그랬어요. Получается, что Господь сотворил и небеса, и землю образовал. 이 지구를 말하는 겁니다. Речь 땅은. идет о земле, да, как раз. 근데 견고하게 О 만들었다. земном шаре. И он утвердил ее, то есть крепким создал. 그 다음에 뭐라고 했어요? Еще написано, 헛되이 не 창조치 아니했다. напрасно сотворил ее. Не 헛되이 напрасно. 창조했다 그 Что 말은 означает, не напрасно сотворил ее, 이 세상은 저절로 생긴 것도 아니고 что этот мир, само собой, не возник сам по себе. 우연히 진화가 된 것도 아니다 그 Не 말이에요. означает, что там случайно произошла какая-то эволюция. 하나님이 목적을 가지고 창조를 했다 그 말이에요. Имейте в виду, что у Бога была цель, что Он сотворил. 어떤 목적일까요? Только какова была цель сотворения? 창조한 모든 것들을 바라보면서 아 우리는 하나님이 있다는 것을 발견하게 돼요. Чтобы, глядя на все сотворение Божие, да, творение Божие, мы обнаружим, что, оказывается, есть Бог. 그것을 통해서 하나님의 영광을 나타내는 И 겁니다. через это является слава Божья. 그래서 이 세상은 Поэтому этот мир 저절로 생긴 것이 결코 ни в 아니고 коем случае сам по себе не появился. 목적을 가지고 창조가 된 겁니다. То есть Бог создал эту землю с определенной целью. 자, 말씀으로 창조했다고 돼 있습니다. Потому что словом 성경 сотворил. 찾아보면은 Если найти Библию. 그 다음에 무에서 유를 창조했다 이렇게 돼 Также 있습니다. написано, что из ничего сотворил что-то, 자, 보이지 않는 것으로 보이는 것을 то 만들었다고 돼 есть из 있어요. невидимого сотворил видимое. 이건 놀라운 Это 진술입니다. вообще удивительная 자, истина. 여기 한 군데만 이제 Давайте 찾아봅시다. одно только место. 히브리서 найдем. 11장 3절. Евреям 11:3. Послание к евреям, 11 глава, 3 стих. 11장 3절입니다. 11 глава, евреям, стих 3. «Верою познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое». 우리 눈에 보이는 것들은 보이지 않는 것들로 지금 만들어졌다고 돼 있잖아요. Так что из невидимого произошло видимое. 자, 맞습니까? Это верно, да, то, что мы видим своими глазами, сотворено из невидимого. 자, 물질의 최소 단위는요, 원자예요. То есть мельчайшая единица, да, вот как раз чего-то материального, это атомы. 자, 원자를 직접 보신 적 있습니까? Кто-нибудь видел своими глазами? 사람의 눈으로 볼 수가 То 없어요. есть человеческим глазом невозможно увидеть атом. 근데 모든 물질은 Но если взять любую материю, 원자가 분자의 형태로 존재를 то есть 해요. она существует да, в виде атомов и молекул. Так? Атомы, 보이지 않아요, 전부 다. и они все невидимые. 자, 물 있잖아요, 물. Вот есть вода. 물은 수소 2개하고 산소 1개로 Формула воды 분자 형태예요. H2O.
Вот, из 2 молекул 근데 수소 воды. 보이세요? А вот вы водород видите? 산소 보이세요? Либо кислород видите? 안 보이는 거예요. Невидимо это. 원소들은. Вот эти атомы невидимы. 근데 물은 보이잖아요. Элементы невидимы, но воду-то мы видим. 이 진술이 놀라운 게 뭐냐면 Поэтому удивительность данного изложения заключается в том, 이 글을 기록한 사도 바울은 2000년 전의 사람이에요. автор данного послания, это апостол Павел, жил 2000 лет назад. 그런데 사람들이 과학계에서 원자, 분자 얘기를 한 거는 Но когда человек стал 기껏해야 200년도 채 안 в 됐어요. научном мире, да, заговаривать об атомах и молекулах, это максимум 200 лет назад. 바울은 어떻게 알고 이렇게 적을 수 있냐 그 Зная 말이에요. об этом, живя, да, столько лет назад, мог написать об этом. 모든 성경은 А все Писание, 하나님의 감동을 입은 사람들이 하나님께 받아서 적었다 그랬잖아요. все Писание написано под вдохновением Духа Святого, да? Богодохновенная книга. 이왕 히브리서 찾았으니까 Раз уж нашли мы к евреям, 현대 세계의 큰 문제가 기후입니다. 기후 문제 때문에 что сейчас глобальная 온 나라가 걱정하고 в любом 있거든요. мире это связано с климатом, все страны переживают из-за этих перемен климата. 점점 질서를 잃어가고 있어요. Постепенно мы видим, что 기후가 там порядок, значит, теряется в этом, беспорядок полностью в климате, 오염됐거든요. уже идет загрязнение окружающей среды. 그런 것에 대해서 지구 환경에 대해서 사람들이 걱정하기 시작한 것은 100년도 안 Об 돼요. окружающей среде в этом мире, да, человек стал переживать только спустя, то есть здесь всего 100 лет назад. 아주 쉽게 얘기하면 Очень просто, если сказать. 러시아는 땅덩어리가 가장 커요. 지구상에서. Но Россия, конечно, имеет самую большую территорию в этом мире. 자, 쓰레기가 생기면 Вот возникает какой-то мусор. 이 큰 땅덩어리 아무데나 버리면 무슨 상관이에요? И кто-то скажет, какая разница, огромная территория, я могу в любом месте выкинуть этот мусор, 그렇지 않아요? разбросать его. Так, 근데 지금은 어떻게 해요? но сейчас как делается? 가능하면 분리해서 수거하잖아요. 분리하잖아요. Возможности этот мусор сейчас разделяют. 종이는 종이대로, Бумаги отдельно, 병은 병대로. бутылки отдельно. 왜 그렇게 하는 거예요? Почему так делается, разделяют мусор? 지구 환경을 보호하기 위해서 우리가 살아가야 되는 곳이니까 Защита окружающей среды, это земного шара, это же место, где мы должны жить. 이제는 걱정해야 됩니다. Поэтому нужно сильно 지구를 걱정을 해야 되고 기후를 걱정을 해야 돼요. о климате. 자동차가 많아서 편리한 건 좋은데 Это замечательно, что очень много машин сейчас. 대기 오염이 너무 심각해요. Сейчас сильно идет загрязнение вот этой атмосферы. 앞으로는 그런 것들을 어떻게 잘 통제하느냐 하는 문제가 중요한 Это очень 문제거든요. важно, как управлять вот этим вопросом, контролировать будущее. 자, 그런데 왜 그럴까요? Вот почему все это происходит? 사람은 나이가 들면 늙어가잖아요. С возрастом человек ведь стареет. 보이는 모든 물질은 Поэтому все видимо. 시간이 지나면 낡아지겠죠. Видимо, материя со временем ветшает. 자, 지구는 몇 살쯤 Как вы 됐을까요? думаете, сколько лет земному шару? 엄청나게 나이가 많을 거예요. Конечно, огромное количество лет. 뭐 아주 오래됐다는 사람도 있고 Но есть люди говорят, что вообще очень много лет земному шару. 아무리 많아도 10,000년 이하일 거다고 말하는 사람도 있고 10 тысяч лет, там 자, чуть больше. 10,000년이니까 10,000살이에요. 10,000살. 10 тысяч лет получается, 10 тысяч лет. 그럼 얼마나 И 늙었겠습니까? насколько тогда старая земля? 여러분 사람이 늙으면은요 특징이 하나가 있어요. Стареет, есть одна особенность. 몸의 질서가 다 어긋나기 Этот 시작하니까. порядок, да, в нашем теле полностью начинает рушиться. 그러니까 И 식사하고 나면 전부 다 한 줌씩 약 먹잖아요. вот после еды кто-то берет горсть уже вот это лекарств и запивает. 질서가 깨졌기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что организм уже все дает сбой. 60, 70만 돼도 이미 약의 개수가 늘어나는데 Когда человеку уже 60-70 лет, уже количество лекарств увеличивается. 저도 아침 식사하고요. Я тоже утром позавтракаю, 약을 한 주먹 먹는데 уже горсть лекарств пью, принимаю. 15개 이상씩 먹어요. Более 15 штук за раз. 보면서 제가 웃음이 나와요. Мне даже смешно бывает, когда я смотрю на свои лекарства. 나도 이렇게 됐구나. Я тоже всего достиг. 이런 날이 안 올 줄 До 알았죠. этого дня. 젊을 때는. Когда был молодым, никогда не думал, что доживу до этого. 지구는 어때요? А как же насчет Земли? 만 살이니까. 10 тысяч лет. 자, 5만 군데가 고장 나 있는 То есть, 거예요. получается, в 50 тысяч местах там произошел сбой уже. 지진이 일어나고 Когда землетрясения, 화산이 터지고 эти всякие вот эти
вулканы взрываются. 바닷물은 모래라는 경계를 넘어서 땅까지 막 Морские животные 덤벼들고 переходят уже границы из песка, переходят на сушу. 이게 морская 심각한 вода. 문제거든요. Это серьезнейшая проблема сейчас. 근데 그런 문제들을 Вот эти проблемы. 2000년 전에 바울이 하나님께 받아서 말했다면 여러분 어떻게 То, 생각하시겠어요? что Павел уже принял от Бога, уже сказал, как мы должны это воспринимать? 언제 얘기했다고요? То есть, когда он об этом уже, Павел говорит, 우리는 이제 그런 걸 심각하게 생각하고 있는데 мы только сейчас стали серьезно задуматься над этими проблемами, 2000년 전에 а 2000 лет 자, 한번 назад, 찾아봅시다. 히브리서 1장. давайте найдем Евреям 1 глава. 10절, 1장 10절부터 1 глава 12절. с 10 по 12 стихи, страница 263. Читаем. «И вначале Ты, Господи, основал землю и небеса, дело рук Твоих. Они погибнут, а Ты пребываешь, и все обветшают, как риза, и как одежды свернешь их, и изменится, но Ты тот же, и лета Твои не кончатся». 하나님이 땅의 기초도 하늘도 직접 만드셨다 그랬죠? Написано, что Господь основал и землю, и небеса, 근데 그것들은 멸망할 но 것이다. они все погибнут. 당연한 거죠. Это естественно. 물질은 Что любая материя, 항상 질서가 깨어지게 돼 있어요. свойственно, что там всегда вот этот порядок нарушается. 여러분, 새 옷도 Даже новая одежда 시간 지나면 낡아지는 거잖아요. временем ветшает ведь, да, стареет. 자, 그러면서 И еще, 그것들은 다 옷과 같이 낡아질 것이다. и они все обветшают, как риза. как 하늘도 땅도 다 낡아진다 одежда. И 그랬잖아요. имеется, что и земля, и небеса, все обветшает. 옷과 같이 그래서 갈아입게 된다는 거예요. Обветшает, как риза, и как одежду ты свернешь. И 그렇지만 изменится. 주님은 영원히 존재할 Но Ты, 것이다. Господи, тоже, и лета Твои не 이 кончатся. 지구가 Ты вечно будешь. 아무 문제 없이 영원히 있을 거라고 착각하지 마세요. Поэтому давайте не будем заблуждаться, что с этой землей ничего не случится, она будет существовать вечно. 일종의 물질이기 때문에 Это же своеобразно, это материя, земля, так? 나이가 들고 낡아지고 Со временем она также ветшает, эта земля. 이제 새 옷으로 갈아입는다 이렇게 돼 있어요. 새 옷으로. Получается, что как новая одежда, она изменится. 어떻게 이런 생각들을 할 수 있었겠느냐 그 말이에요. 2000년 전에. Как 2000 лет назад можно было сказать об этом, предсказать это? 하나님께 받아서 말았기 때문에 То есть 이렇게 말할 수 있는 он это 거예요. принимал от Бога, поэтому он мог так говорить. 다시 이제 물로 한번 돌아가 Давайте 봅시다. возвращаемся еще в воде опять. 자, 물이 참 신비로운 거예요. Вообще вода это нечто удивительное, да, таинственное. 보통 온도 속에서는 액체 상태로 То 존재하잖아요. есть при обычной температуре существует в виде жидкости вода, 근데 가열을 하면은 기체가 되잖아요. но когда ее нагреваешь, да, он уже становится таким, 기체는 이렇게 위에 무슨 как пар поднимается потом. 그 다음에 Затем, 차가우면 когда охлаждает ее, 고체, 얼음이 되잖아요, 얼음. в лед, то есть твердое телом. 다른 물질은 그런 변화를 안 А 합니다. в других материях нет таких изменений. 물만 그렇게 바뀌는 Именно 거예요. вода проходит через такие изменения. 이것이 진화로 가능한 Ну 일이겠습니까? как вы думаете, если основываться на теории эволюции, это возможно? 여러분, 우리가 눈이 오거나 비가 오거나 할 때에 Смотрите, когда идет дождь или снег, 그 물 한 방울도요, вот ни одна капля, 처음에 하나님이 창조했던 그대로 보존됩니다. вот да, она не пропадает, она сохранится вот в таком виде, как вначале Бог сотворил. 처음 지구를 창조했을 때 그 물의 양이나 지금 물의 양이나 똑같아요. 한 방울도 잃어버리지 Количество 않아요. воды, которое было в начале при сотворении этого мира, да, как тогда было в начале и до сегодняшнего дня, да, ни одна капля не исчезла, она в таком же виде сохранилась. 근데 느헤미야 성경 9장 6절에 보면은 Но в книге Неемии, 9 главе 6 стихе, 하나님은 하늘을 만드셨을 뿐만 아니라 написано, что Бог не только сотворил это, 자신이 만든 그것들을 다 보존하신다 이렇게 돼 있어요. написано, 보존하신다. что все, что Он сохранил, то есть создал, сохраняет.
이걸 과학적으로 얘기하면 Если с научной точки зрения сказать, 질양 보존의 법칙이에요. это закон 물질의 сохранения 질과 양이 그대로 보존되는 거예요. массы, да, мы здесь говорим, что вот все это как было создано, так и сохраняется. 그걸 언제 얘기했다고요? Об этом когда было сказано? 수천 년 전에 성경은 그걸 말하고 있어요. Несколько тысяч лет уже Библия об этом говорит. 자, 물이라는 것은 Если взять воду, 자, 어떤 물이겠어요? о какой воде идет? 비가 오고 눈이 와요. 어떤 물이겠어요? 그 어디서 온 거예요? Смотрите, когда идет дождь или снег, да, откуда берется вода? Вот? 뭐 구름에서 떨어졌겠지요. Конечно, там с облаков что-то упало. 그 구름에 엉긴 그 물은 어디서 온 거예요? Хорошо, а вот эта вода на облаках, откуда она появилась там? 바다에서 온 Все 겁니다. 바다. это море же ведь идет. 강과 바다가 있지만은 Здесь моря и реки. 바닷물이 대부분이에요. А это в основном, конечно, морская вода. 해가 비치면 Когда солнце светит, 바닷물이 증발을 해요. то есть вот эта морская вода, она испаряется, идет. 소금기는 남겨두고 соль остается. 물기만 올라가는 거예요. Поднимается только вот эта влага. 그런 것들이 구름에 엉기고 И все это значит, находится в облаках, 바람에 날아가서 накапливается в облаках. 무거워지면 떨어지는 것이 눈과 비예요. Ветра по тяжести будет падать либо в виде снега, 그것이 либо 땅으로 스며들고 дождя. Все это проникает под землю, 다시 바다로 가는 а 거예요. потом все возвращается. 물이 이렇게 в море. 순환한다는 Вот 거예요. так идет круговорот воды в природе. 과학이 이것을 발견한 것은 200년 А 전입니다. вот наука вот это обнаружила всего лишь 200 лет назад. 근데 성경에서 가장 오래된 책이 욥기거든요. Самая такая древняя книга Библии, это книга Иова. 욥기 36장. 36 глава Иов, 36 глава, 욥기 36장 27절 28절. 27 и 28 стихи. Страница 563, глава 36, стихи 27, 28. Он собирает капли воды, они во множестве изливаются дождем, из облаков каплют и изливаются обильно на людей. 물을 가늘게 위로 이끌어 올리는 방법이 뭐예요? 햇빛을 То есть 통해서예요. как собираются вот эти капли воды? Да, конечно, под воздействием солнечных лучей. 그것이 안개가 되고 비를 И 이루고 потом все это превращается в дождь, туман. 공중에 내려서 사람 위에 Из 쏟아진다. облаков потом каплют, изливаются обильно на людей. 물이 순환한다는 얘기를 지금 하고 То есть, 있어요. речь идет о циркуляции воды сейчас. 3,500년 전에 욥이라는 사람이요. Получается, Иов 3500 лет назад об этом уже написал. 자, 여기 보면은 И вот здесь смотрите, 더 재밌는 것도 있는데요. здесь еще более интересно. 비행기 타보셨어요? На самолете летали. 비행기 타고 구름 속으로 들어가 Вы 보셨어요? были, вот летите на самолете, как будто в облака заходит самолет. 자, 구름이 어떤 А 모양이든가요? вот облака в каком виде вам представали? 구름보다 비행기가 위에 떴을 때에 Когда вот самолет летит над облаками, 구름이 어떤 вот 모양이든가요? облака какой вид представляют? 아래서 И 보면은요, когда снизу смотришь, 입체감이 있어서 이런저런 то 모양이잖아요. есть они имеют всякие разные формы, да, такие облака пушистые, 그런데 кажется. 구름 위로 비행기가 딱 올라가서 구름을 보면은 Самолет, да, над облаками, и так смотришь сверху на эти облака, 평평해요. то есть такая просто равнина какая-то идет. 구름이 평평합니다. И облака вот представляют вот такую ровную равнину. Да? 한번 눈여겨 보셔요. Обратите внимание, когда будете лететь. 뭐 완전히 평평하다 그 말은 아니고 이렇게 조금 굴곡은 있어도 대체로 Там будут 평평해요. какие-то выбоины, там вмятины, но все равно кажется, что это равнина. 그러면 우리가 사람이 Хорошо, когда мы, люди, 언제 구름 위로 올라가 봤을까요? а вот когда человек-то впервые оказался над облаками, 비행기가 발명된 ну, конечно, 이후부터겠죠. после развития изобретения самолета, 기껏해 한 100년 됐겠죠. 뭐 где-то максимум 100 лет назад. 라이트 형제가 비행기를 개발을 하고 그때는 그 높이까지는 못 갔을 테니까. Изобрели самолет, а до этого вряд ли человек мог оказаться над 자, облаками. 여기 보세요. И вот смотрите здесь. 여기를 보면 이렇게 돼 있어요. Здесь как написано? 29절에 В 보면은 29 стихе. 구름이 펴져 있는 것을 누가 깨닫겠느냐 그랬죠. Кто может также постигнуть протяжение облаков? 3,500년 전에 지금 구름이 펴져 있는 것을 누가 알겠느냐 Кто мог 그랬어요. знать, что вот облака вот так вот протягивается? Кто мог знать об этом? 이거요. То есть это, 그냥 단순하게 사람이 기록한 게 아니에요. значит, не просто человек написал об 자, этом.
바닷물이라고 했잖아요. 눈과 비가. Говорил морские воды, да, вот они как раз представляют, это дождь, это снег. 이거 찾아봅시다, 이것도. Давайте тоже найдем здесь. 아모스 성경 Книга Амоса. Амос, 9장 9절입니다. 9 глава и 9 стих. страница 잠깐만요. 890. 아모스 성경 9장 9절이 아니고요. Извините, не 9 глава. 6절입니다. 9장 6절. 6 стих, 9 глава, стих 6, страница 895. 읽어봅시다. 6 стих читаем. Он устроил горние чертоги свои на небесах, и свод свой утвердил на земле, призывает воды морские, и изливает их по лицу земли, и Господь имя ему. 바닷물을 불러가지고 땅에다가 쏟는다 그랬잖아요. Призывает морские воды, да, и изливает на землю. 어떤 방법으로요? То есть каким способом? 햇빛으로 Через солнечные 물을 лучи. 가늘게 이끌어 올려서 Эти капли воды поднимаются наверх. 구름에 엉기고 바람 불어서 땅에 떨어지게 한다 그 말이에요. накапливается на облаках, да и под движением ветра уже падает вниз. 사실 우리는 바닷물이에요. 비나 눈은 전부 Поэтому, 다. что морская вода или дождевая вода, то есть, извините, что снег, что дождевая вода, представляете, это морская вода. 여기 아모스는요. Вот Амос тут 2600년 전의 사람이에요. 2600 лет назад жил. 연대가 의심스러우면 А если вы сомневаетесь в этих датах, 스마트폰을 꺼내서 открывайте свой смартфон 아모스하고 и 때려보세요. посмотрите Амос. 그러면 언제적 사람인 줄 알 거 아니에요. Вы знаете, какую эпоху он жил. Вот. 자, 이게 그냥 사람들의 책이라고 생각하십니까? Поэтому неужели кто-то до сих пор думает, что это просто книга написана человеком, 보세요. человеческая книга? 하나님이 Вот смотрите, Бог 물이 이렇게 순환하도록 만들었어요. сделал так, чтобы вода циркулировала. 근데 Да? 물만 그런 거 아닙니다. Это связано не только с водой, 지구의 대기가 전부 다 순환하고 то 있어요. есть вся атмосфера Земли, да, она проходит циркуляцию, циркулирует. 사람 몸 안에서는요, А внутри человека что 혈액이 есть? 순환을 하고 있어요. 심장에서부터 심장으로 완전히 돌아가고 있어요. Кровообращение, да, кровь от сердца, она движется по всему организму. Идет. 왜 이렇게 순환하도록 Кто 만들으셨을까? сотворил так, чтобы было и кровообращение внутри 이유가 있을 거 человека? 아니에요, 이유가. Наверное, была причина. 로마서 11장에 답이 있어요. Ответ находим к римлянам в 11 главе. 만물이 주에게로 나오고 주로 말미암았고 Пришло от Господа, 주님께로 через 돌아간다고 него 돼 있어요. и к нему возвращается. 전도서 기억하셔요? А помните книгу Экклесиаста? 흙은 땅으로 돌아가고 Прах возвращается в землю. 흙으로 돌아가고 Наш прах возвращается в землю, все. 영혼은 А душа 주신 하나님께로 돌아간다. возвращается к Господу, Богу, который дал нам. 사람은 하나님께로부터 나서 하나님께로 돌아가는 거예요. Получается, человек, да, он родился от Бога, то есть исходит от Бога и к нему возвращается. 그거를 창조하실 때 자연 세계 속에 사람의 몸 안에 그대로 담아놓은 거예요. Уже самому когда сотворил Бог человека, да Бог уже вложил в человека все это. 이것이 아주 오래전에 수천 년 전에 기록된 성경 속에 나와 있다는 И об этом 거잖아요. написано как раз Библия, которая была написана несколько тысяч лет 이게 назад. 사람의 책일 리가 없어요. Не может быть эта книга просто человеческой книгой. 여러분, 비가 오는데도요. Вот смотрите, когда идет дождь, 계절마다 비가 오는 모양이 다르다는 것도 아십니까? знаете ли вы, что в каждом сезоне, да, вот вид дождя отличается? 봄에 오는 В 비는요. каком виде приходит весной дождь? 아주 가는 비예요, Очень 가는 비. такой тонкий, такой, 굵은 비 오면 안 되는 거예요. чтобы крупный такой дождь 왜? изливался. 연한 싹들이 굵은 비가 오면 다 망가져 버려요. Нежные всходы, да, если будет в виде ливня, да, то это все ж погибнут. эти 그런데 всходы. 채소가 무르익을 때는요. 과일이 무르익을 때는요. фрукты, когда становятся зрелыми уже, да, 엄청난 양의 비가 와요. сильный дождь допускает. 그래서 잘 익도록 하는 Для 겁니다. того, чтобы они еще хорошо все созрели. 그래서 신명기에 보면은요. В книге Второзакония 얼마나 하나님이 그 섬세하신 분이냐면 очень такой детальный, да, тщательный. 연한 풀 위에는 가는 비를 주신다 Там 그랬어요. написано, что вот такой мелкий дождь идет на вот эти такие нежные всходы, 근데 다 자란 채소한테는요. а вот когда уже на все выросшие овощи, фрукты, 단비, 굵은 비를 준다고 돼 있어요. сладкий дождь, вот это вот в виде ливня. 신명기 32장 한번 Давайте 찾아봅시다. откроем Второзаконие 30, какая глава? 32장 2 глава, Второзаконие 32.
자, 2절에 Во 보면은요. втором стихе, страница 226, читаем. «Польется, как дождь, учение мое, как роса речь моя, как мелкий дождь на зелень, как ливень на траву». 하나님의 말씀을 비에 이제 비교를 То есть 했습니다. Слово Божие, оно сравнивается с дождем. 하나님의 말씀은 맺히는 이슬과 같다 Что 그랬어요. польется, как дождь, учение, Слово мое, как роса 자, написано. 이슬이 왜 중요하겠어요? Почему важна вот эта роса? 사막같이 건조한 기후 속에서는요. Представьте, это полная засуха, пустыни. 대기 중에 대기가 물을 딱 품고 있어요. То есть как раз вот в этой атмосфере содержится эта вода. 그래서 이슬이 없으면 사막의 생물들은 살아갈 수가 없어요. Поэтому, когда не будет этой росы, никакая жизнь не выживает в этой пустыне. 그래서 맺히는 이슬과 같이 유효하다 그 말이에요. Поэтому написано, роса, речь моя, как мелкий дождь на зелень. 그 다음에 연한 풀 위에는 가는 비를 주신다고 돼 То 있죠. есть, как речь моя, и на мелкий дождь дается на зелень, 채소 위에는 단비, 굵은 비를 준다는 거예요. и как ливень на траву написано. 이게 У нас на траву. 굉장히 굉장히 논리적이에요. Насколько логично все это? 봄에 만약에 굵은 비 와버리면은요, Если ливень пойдет весной, 짐승뿐만 아니라 사람 다 굶어 не 죽어요. только животные, люди будут обречены на голод. 여린 싹이 자랄 수 있는 비가 와야만 되는 Потому 거예요. что мелкий дождь был вот для этой зелени. 놀랍게도 질서 있게 지혜롭게 창조하신 거예요. Удивительно, да, вот мудро, порядке Бог все сотворил. 33장에 보면은요. 33 главе. 신명기 33장 33 главе Второзакония, 33장 13절 14절 보시면은 13-14 стихи читаем. Об Иосифе сказал: «Да благословит Господь землю его вожделенными дарами неба, росою и дарами бездны, лежащей внизу, вожделенными плодами от солнца и вожделенными произведениями луны». 자, 여기 보면은요. Вот здесь смотрите. 하늘의 보물인 이슬, 이건 설명 안 해도 되겠죠? 13절. Росою и дарами бездны, и дарами неба, и росою. 그 건조한 곳에서는 이슬이 있어야 식물들이 자라가는 거예요. Если сухая земля, требуется, нужно, чтобы была роса, и тогда будут растения расти. 그래서 보물과 같은 거예요, 보물. Поэтому написано, это как сокровище. 자, 그 다음에 땅 아래 저장한 물 그랬어요. Еще написано бездны, лежащие внизу. 지하수입니다. То есть именно вода, подземная вода. 왜 땅 아래에다가 저장했을까요? Почему вот подземная вода есть под землей? Как вы думаете? 어떻게 생각하세요? Бог сохраняет эту 왜 물을 воду. 땅 아래에다가 저장했겠냐고요? Почему Бог сохраняет воду под землей? Как написано? 여러분, 요즘은 물도 오염이 Вы 돼가지고 знаете, что в наше время и земля 뭐 이렇게 загрязняется. Так. 사무실마다 정수기 있잖아요, Вот 정수기. теперь мы ставим фильтры с водой в каждом офисе, дома. Там. 그죠? Так ведь? 필터가 있잖아요. Фильтры ставим. 필터로 물을 걸러내잖아요. С помощью фильтра очищается вода. 그럼 땅 아래 물은 무슨 말이겠어요? Когда подземная вода, о чем идет речь? 땅에는 여러 지층이 있잖아요. Вот под землей есть разные слои. 그러니까 물이 땅 아래 그 지층들을 통과하면서 필터 역할을 하는 거예요. пластов, да, идет слои, поэтому вот эта вода проходит через эти пласты. 그래서 바위층에 고여 있거나 흘러가거나 거든요. поэтому она будет находиться либо на скалах, да, 그래서 это протекает. 땅 아래에서 뿜는 그 이렇게 가져다가 먹는 물이 비교적 좋은 물에 속하는 거예요. Это подземная вода, вот если сравнить, да, она относится к хорошей воде. 그러니까 우리 생수 회사들이 뭐라고 얘기를 해요? И поэтому компании, которые занимаются 우리는 водой, что 지하 몇 미터에서 몇백 미터에서 물 끌어올려서 생수로 쓴다고 이렇게 선전하잖아요. они идет реклама, да, что мы используем вот это как бы живую воду, которая берется из скважин глубоко под землей. 그게 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 여러 필터를 거쳤다 그 Это 말이거든요. означает, что эта вода проходит через множество фильтров. 뭐 심지어 바이칼 같은 경우는 более если взять, допустим, 뭐 그냥 воду 바이칼 호수 지하 뭐 400m인가 몇백 미터에서 물 끌어올렸대잖아요. метров там воды там Байкала берется вода чистая. 엄청난 필터를 통과한 거죠. 그러니까. Такой фильтр проходит эта вода. 자, 근데 이게 지금 누구 얘기예요? О ком идет тут речь тогда? 모세가 적은 거예요. 모세가. Моисей это записал. 3,500년 전에 모세가 3500 лет назад Моисей. 땅 아래 저장한 물이 보물이라고 지금 얘기를 한 Он 겁니다. говорит, что это дар, это сокровище, вода бездна под землей. 그리고 우리가 이해 안 되는 말이요. А и то, что нам непонятно 여기 еще. 보시면 태양이 결실케 하는 보물과 태양 14절에 14 стихе, да?
그러니까 해가 Вожделенными плодами от солнца. 과일들을 곡식들을 무르익게 한다 그 말이에요. Получается, солнечные лучи, да, способствуют тому, чтобы вот эти все плоды, вот эти вот зерновые, они стали зреть. 근데 제가 놀란 거는요. Но что меня удивило, что 달이 식물을 자라게 하는 보물이래요. вожделенным произведением Луны, то есть и Луна также способствует тому, чтобы вот у нас были такие сокровища. 제가 이런 일이 있었어요. Вот у меня было такое. 이렇게 무를 하나 사가지고 Я купила редьку, 베란다에다 그냥 просто 놔둬버렸어요. оставила это в веранде, 잊어버렸어요. забыла о ней. 그리고 하루 이틀 지나서 보니까요. Ходит день-два, 거기서 막 싹이 나가고 나오는 вот 거예요. уже пошли там, где вот это. 근데 ботва там. 언제요? А когда? Только 밤에. ночью, оказывается, она выросла. 낮이 아니에요. 밤이에요. Не днем, это за ночь 여러분, она выросла. 식물이 언제 자라는 줄 Вы 아세요? знаете, когда растения вообще растут? 우리가 잠잘 때 Вот когда мы спим, 달의 힘으로, с помощью 달빛으로. вот этого лунного света. 여기 지금 그렇게 돼 있어요. Вот здесь мы как раз должны это... 지금은 상식이에요. Ну, сейчас уже всем это понятно. 식물이 밤에 자라는 거 아셔요? 모르셔요? А вот вы хоть знали, да, что растения, они зимой. 별로 ночью. 맛있게 먹으면 되지 우리가 그것까지 알 필요가 있느냐고 뭐 말할 수도 있겠죠. Можете сказать, да самое главное, вкусно поесть, если об этом еще задумываться мы должны, как она растет. 3,500년 전에 어떻게 이런 걸 적어놓냐 그 Вопрос в 말이에요. том, что как 3500 лет 이게 назад можно было записать об этом. 성경을 자세히 읽다가 보면은 점점 더 놀라운 말이 많은 Чем 거예요. больше внимательно мы читаем Библию, мы еще больше обнаружим удивительнейшие вещи. 느헤미야 성경 9장 6절 Давайте 찾아봅시다. откроем книгу пророка Неемии, 9 глава, 6 стих. Неемия 9, 6. 느헤미야 성경 9장 6절. Страница 521. 9 глава, 6 стих. Читаем. «Ты, Господи, един, Ты создал небо, небеса небес и все воинство их, землю и все, что на ней, моря и все, что в них, и Ты живишь все сие, и небесные воинства Тебе поклоняются». 여기 하늘과 하늘들의 하늘이라 То 그랬어요. есть, обратите внимание, небо и небеса небес. 자, 우리가 보는 하늘은 푸른색이에요. Небо, на котором мы смотрим, оно обычно синего цвета. Да? 그럼 하늘들은 뭐예요? А что тогда небеса небес? 별마다 자기 하늘이 있는 То 거예요. есть у каждого планеты, у каждой звезды есть свое небо. 그 대기권을 벗어나면 И когда выходишь за атмосферу, 또 하늘이 있어요. есть еще небо. Там. 하늘들의 하늘이 있는 거예요. Вот что такое небеса 우주입니다. небес. 우주. Это уже Вселенная, 근데, галактика. 근데 성경에는요. Но в Библии 이 하늘들의 하늘이 вот эти небеса небес, 검다고 돼 있어요. написано, что они представляют из себя тьму, черное, да? 아니 우리는 지금 파란 하늘을 보고 있잖아요. Мы-то видим синее небо. 근데 하늘들의 하늘은 하늘이 검다고 성경에 기록이 돼 있는 Ведь 거예요. написано, что небеса небес, они черные, темные. 아무리 봐도 하늘 파란색인데 왜 검다고 했을까? Почему там, говоришь, написано, что они темные, когда мы как бы не смотрели, мы видим синее небо. 과학자들도 Даже ученые. 우주의 그 암흑 물질의 존재를 이해가 안 된대요. 지금 Они 설명을 до 못 сих пор 해요. не могут понять, да почему там вот во Вселенной есть какое-то темное пространство, да? 이해가 안 된대. 설명을 못 합니다. Они не могут это объяснить, не могут понять. 근데 욥기 38장에 В 보면은 38 главе книги 안 Иова, 찾을게요. мы не будем искать, 하늘이 검다고 돼 있어요. написано, что небо темное. 수천 년 전에. Уже несколько тысяч лет назад он написал. Иов. 그래서 하늘과 하늘들의 하늘 이것도 놀라운 얘기죠. Поэтому это удивительно для нас, что есть не только небо, но и небеса небес. 1912년에 В 1912 году 독일의 베게네라는 немецкий 학자가 ученый Вегенер, 아메리카 지도와 아프리카 지도를 이렇게 보다가 так вот сравнивая карту до Америки и Африки, двух континентов, 해안선이 딱 이렇게 퍼즐처럼 맞는 것을 발견을 한 거, 퍼즐처럼. эти, да, рельефы, они как пазлы вот так вот складываются, совпадают. 왜 이렇게 된 거지? Почему так получилось? 원래 지구가 하나였나? Земля была вначале представляла собой одно целое, 근데 да, 어떤 힘에 의해서 지금처럼 континента, но под воздействием какой-то силы, вот как сейчас, 5개의 대륙으로 나눠졌고 представляет из себя 5 континентов. 이렇게 된 건 아닐까? Вот он выдвинул вот эту теорию. 그래서 하나의 대륙이었는데 대륙이 움직여가지고 지금 이렇게 Был 나뉘어졌다. один континент, и под движением какой-то силы вот теперь все это разделилось на 5 근데 материков, 하나님은요 континентов. А Бог
3,500년 전에 이미 Уже 3500 лет 땅 하나라 그랬어요. написал, что земля-то одна была. 그리고 나중에 시간이 지나서 땅이 나뉘었다고 돼 있다니까요, 성경에. Потом дальше написано, что земля разделилась, в Библии написано. 창세기 1장 9절. 1 глава, 9 стих. Бытие, 1 глава 1장 9절입니다. и 9 стих. 같이 읽어봅시다. Вместе читаем. «И сказал Бог, да соберется вода, которая под небом в одно место, и да явится суша, и стало так». 물이 한 곳으로 모이고 그 다음에 땅이 드러났다 그랬죠? Опять же, да соберется вода, которая под небом в одно место, и да явится суша, земля. 그러니까 하나님이 세상을 만들 때는요, 땅 하나, 바다 하나예요. 대륙 하나. Получается, что когда Бог сотворил эту землю, значит, одна земля, одно море было. 근데 지금은 다르잖아요. А сейчас же по-другому. 어떻게 된 일일까요? Почему так получилось? 창세기 10장 10 глава Бытия, 25절. 25 стих, 10-25. У Евера родились два сына, имя одному Фалек, потому что в одни его земля разделена, имя брату его Иоктан. 자, 땅이 나뉘어 버리니까 얼마나 놀랬겠어요. Когда земля разделилась, как, наверное, удивились. 그래서 벨렉 그랬어요. 나뉜다 이 말이거든요. Фалек, это значит, что разделилась. 아니, 아들 낳았는데 무슨 난데없는 땅이 나뉜다 이런 이름을 주겠어요. Вот если родился сын, зачем нужно было такое какое-то несуразное имя давать? Фалек, что означает земля разделяется. 놀랄 만한 일이기 때문에 이런 이름을 준 겁니다. Удивились, что дали это имя. 하나의 땅이었는데 Что была земля одна, 벨렉을 낳을 때에 когда родился Фалек, 땅이 그때 вот 나뉘었다. тогда земля разделилась. 이때가 언제인 줄 아세요? Знаете, что это за время было? Когда это было? 이 벨렉은 노아의 5대 후손이에요. То есть Фалек является пятым потомком Ноя. 그러니까 아마 홍수 때까지도 Поэтому даже до потопа 땅 하나 바다 하나였을 была 거예요. земля одна и было одно 근데 море. 벨렉이 태어날 때 이제 땅조차 Но когда родился 나뉘었죠. Фалек, и земля даже разделилась. 지금 이 창세기면은요 모세 기록이니까 Это бытие, значит, написал Моисей. 정말 3,500년 전입니다. 딱. 3500 лет назад. 근데 베게네는요 학자들은요 Ученым, да, 20세기에 겨우 이랬을 거라고 생각을 하기 시작한 в 거예요. 20 веке только еле стали 자, додумываться 그러면 об этом. 이제 우리 지도 그 지구 본에서 Вот представим, что мы смотрим на глобус. 대륙을 전부 하나로 모아봐요. Вот представьте, да, соберем все эти материки в одно целое. 그러면 어디가 중심이 되겠어요? Где будет центр тогда? 어느 на라가 중앙에가 있겠습니까? Какая страна окажется в центре этого земного, вот этого земли? 땅 다 다시 붙여놓고 Если соберем все эти вот континенты, материки, все соберем в одну землю, земной шар. 오늘 사고 친 나라, Это страна, которая сегодня что-то натворила. 오늘 이란 공격한 나라, Напала там что-то там 이스라엘에 в 이스라엘. сторону Ирана, и это Израиль. 왜 하나님이 세상 중앙에다가 딱 뒀을까? Почему же Бог, да, Израиль поместил в самом центре земли? 내일 제가 다시 얘기할 건데 Завтра мы об этом поговорим. 온 세상 사람들이 이스라엘을 보고 하나님을 알도록 하기 Все 위해서예요. люди смотрели на Израиль и узнали о Боге. 근데 에스겔 성경 38장 12절에 보면은 В книге Иезекииля, 38 главе, 12 стихе, 이스라엘을 뭐라고 얘기를 했냐면 сказано про Израиль там. 세상 중앙에 거하는 민족 이렇게 적어져 Что это 있어요. народ, который находится в самом середине земли. 지금 지도를 보면 무슨 이스라엘이 중앙이에요? И когда мы смотрим на карту, думаешь, почему Израиль в центре? Какой там центр? 근데 딱 하나로 모아놓으면 Но когда собрать все это, 이스라엘이 то 중심입니다. действительно там Израиль будет в середине, в центре. 왜 이렇게 해놓으셨을까? Почему Бог так сделал? 다른 관점에서 생각해 보면 Если с другой точки зрения подумать, 하나님이 역사를 통치해 가시는데 значит, смотрите, вот Бог правит историей. 혼자 마음대로 하시면 우리는 몰라요. Если Бог сам, да, как хочет, будет это делать, мы это не поймем. 이스라엘을 증인으로 А 세우신 거예요. именно Израиль выбирает и ставит его свидетелем. 그래서 이스라엘을 중심으로 세계를 통치하실 것을 그렇게 보여주신 Сам 거예요. Бог показывает, что в центре, то есть на основе Израиля будет править всем миром. 자, 욥기 12장 한번 Давайте 찾아봅시다. найдем книга Иова, 12 глава. 욥기 12장 12 глава книга Иова, страница 7절에서 10절입니다. 546, 7 по 10 стихи. 7 по 10. 546 страница. 7 по 10 стихи, 12 главы.
И подлинно спроси у скота, и научит тебя, у птицы небесной, и возвестит тебе, или побеседуй с землею, и наставит тебя, и скажут тебе рыбы морские. Кто во всем этом не узнает, что рука Господа сотворила сие? В его руке душа всего живущего и дух всякой человеческой плоти. 사람들이 얼마나 하나님을 인정하지 않으면 Настолько человек не признает Бога, 하나님 있는 거 너 모르겠으면 если не знает, что есть Бог, 너 모든 짐승에게 물어봐라. тогда спроси уж тогда у всякого скота. 짐승 관찰해 보라 그 말이에요. Наблюдай за этими скотами. 그것들이 너에게 가르칠 것이다. 하나님이 있다는 거를. Тебе как раз научат, что есть Бог. 자, 그래도 안 Но 되면 если после этого не 공중에 날아다니는 새들에게 물어봐라. тогда спроси у птиц летающих. 그것들이 너한테 가르쳐 줄 것이다. И вот птицы тебе небесные возвестят, научат тебя. 바다의 고기한테도 Также спроси 물어봐라. у рыб морских. 너한테 설명할 거다 Они 그랬어요. скажут, объяснят тебе. 그러니까 우리 좀 생각해 봅시다. Все же надо 이걸 подумать. 내가 다 볼 수는 없으니까 제가 다 볼 수는 Мы не 없으니까 можем все пример рассматривать. 제 공중의 새, Вот птицы небесные. 독수리 있잖아요. Вот если 독수리. взять орлов, орел, да? 독수리는 높은 곳에 Орлы 살거든요. высоко в небе летают. 그리고 먹이를 보는 순간 즉시 내려와서 И как 낚아채잖아요. замечает вот эту добычу, тут же совершает налет, атакует эту добычу. 높은 낭떠러지에 있는데 왜 그렇게 먹이를 알아차리려면 눈이 좋아야 돼요. 눈이. Высоко находится на скале, да и увидит далеко эту добычу, значит, должно быть хорошее зрение у орла, так ведь? 그죠? Так? 근데 욥기 성경에는요. В книге Иова 독수리는 눈이 멀리 본다 이렇게 돼 있어요. написано, что далеко вперед смотрят глаза орла. 하나님이 그런 성품을 주신 거예요. Дал вот эти качества орлу. 그리고 독수리는요. И вообще орел, 거기 한번 찾아볼까요? 욥기 39장. да, слушай, Иова 39 глава, 39 глава Иова, 27절에서 29절. 27 по 29 стихи. 27 по 29. 566 страница. С 27 по 29 читаем. По твоему же слову возносится орел и устрояет на высоте гнездо свое. Он живет на скале и ночует на зубце утесов и на местах неприступных. Оттуда высматривает себе пищу. Глаза его смотрят далеко. 독수리의 특징으로 그 눈이 멀리 본다 그랬어요. То есть вот эта особенность его орла, да, что они, глаза его смотрят далеко. 보통 사람보다 4배, 5배 정도 멀리 볼 수 있어요. 5 раз настолько далеко, чем человек может смотреть. 하나님이 그런 성품을 주셨는데 Бог дал ему такие качества. 독수리는 어떻게 멀리 볼 수 있을까요? А вот каким образом орел может далеко видеть? 우리도 그 기술을 사용하고 있는데요. То есть у нас, оказывается, тоже мы можем использовать вот эту технику. 예전에는 사진 멀리 있으면 멀리 있는 대로만 찍을 수밖에 없었잖아요. Раньше есть фотографии, да, вот у них не было вот эта функция, да, увеличивать, да, кадры, да, как есть, мы 근데 фотографируем. 가까이 잡아당겨서 찍을 수 있잖아요. регулируем, мы можем там близко приблизить 어떻게 кадр, 가능하죠? отдалить с помощью чего? 스마트폰에 줌 렌즈가 있어요. Ну, с 줌 помощью 렌즈. вот эти вот линзы зум, да, как в смартфоне у нас есть. 근데 독수리는 왜 멀리 볼까요? А вот почему далеко смотрят глаза орла? 독수리 눈이 줌 렌즈에 То 돼 как 있어요. раз у них тоже есть своеобразно вот эти зума, да, вот эти линзы у 우리는 орлов. 스마트폰 나와가지고 겨우 줌 렌즈 А 발명했는데 мы только вот используя уже смартфоны или обнаружили вот эту функцию увеличивать. 하나님은 처음부터 독수리한테 줌 렌즈를 С 줬다니까요. самого начала дал вот этому орлу вот эту вот линзу в виде зума. 그래서 멀리 본다 그랬어요. Поэтому и написано, что орлы смотрят далеко. 그냥 아무 생각 없이 읽으면은요, 독수리는 멀리 보는가 보다 이렇게 하고 끝나요. Когда бездумно читаем данный стих, мы завершаем как думаем, ну да, глаза, они смотрят далеко у орла. 근데 성경에 기록이 돼 Но 있으면 если в Библии что-то 왜 написано, 이걸 기록을 했을까? можно подумать, а почему это написано об этом? 공중의 새에게 물어보라 그랬으니까 독수리를 찾아서 확인을 해봐야지요. Спросите птиц небесных, значит, нужно найти вот этот 그럼 이게 무슨 말인지 금방 이해가 돼요. орлов, да, и мы сразу понимаем, о чем идет речь. 그리고 또 재밌는 얘기가요. Еще интересно, 26절에 보면은 26 стихе,
매가 떠올라서 날개를 펼치고 남방으로 향한다는 거예요. Твоей ли мудростью летает ястреб и направляет крылья свои на 자, полдень? 이거 생각해 보세요. Давайте порассуждаем. 새가 Вот здесь птица. 날개를 딱 펼치고 남쪽으로 날아간대요. Ястреб, да, вот это расправляет свои крылья и летит в сторону юга. 가능해요, 이게? Это возможно вообще? Вот просто расправляет крылья и летит. 어떤 새가 이렇게 날개 펴고 날아요? Какая птица вот так расправляет просто крылья и летит? 아, 이렇게 하고 날아야지요. Обычно надо махать. 근데 지금 이렇게 да? 난대요. А тут получается вот так просто. 왜 그럴까요? А почему так получается? 바람의 흐름을 읽어요. Вот есть вот такое течение ветра, 그래서 да? 아무 때나 하늘로 안 올라갑니다. В любое время вот она поднимается, взмывается вверх. Это 바람이 부는데 상승기류 위로 올라가는 바람이 불 때에 сила подъема ветра есть. Она пользуется вот этим подъемом и летит. 그 바람에 몸을 딱 맡기면서 날개를 펴는 거예요. Отдает свое тело вот этому подъему ветра и спокойно летит, не махая. 그러니까 날개로 나는 것이 아니라 바람을 타고 날아가는 거예요. Не с помощью крыльев летит, а как раз она как бы садится на этот силу ветра. 그래서 여기 떠올라 가지고 날개를 딱 펼친다 그랬어요. И поэтому и написано и направляет крылья свои на полдень. 이게 나중에 우리가 이제 동물들 연구하면서 나중에 알게 되는 것들이잖아요. Потом, когда зоологи стали изучать птиц, они обнаружили, что есть такие свойства у ястребов. 새들에게 물어보라 그러면 대답한다고 그랬어요. Поэтому сказано, спросите у птиц небесных, и они скажут вам. 성경에 타조라는 놈이 나와요. 타조. Здесь в Библии упоминается страус. 욥기 39장에 Книга 보면은요. Иова, 39 главе тут же, 16절에 в 보면은 16 стихе. Он жесток детям своим, как бы не своим, и не опасается, что труд его будет напрасно. 타조가 모래 위에 알을 딱 낳아요. Вот откладывает яйца на песке страус 그걸 내버려 둬버려요. и оставляет без него. 다른 짐승에게 밟히거나 말거나 Им все равно, да, там что другие животные будут топтать там 자, это яйцо или нет. 모든 사람과 짐승은 Вообще у всех животных, у всех людей 자기 새끼에 대한 사랑이 있어요. есть такое свойство материнской любви к своим детенышам. 근데 да? 타조는 그렇지 А 않아요. вот у страуса нет этого 모성애가 없는 거예요. Нет этого материнского чувства. 그러니까 무정해요. 내버려 둬버려요. Они безжалостны, они 밟히거나 말거나. эти яйца, да все равно будут топтать другие 그러니까 животные. 사람 말로 하면 운 좋으면 태어나고 안 그러면 죽고 그러는 거예요. Но это означает, что если тебе повезет, значит выживешь. Не повезет, помрешь, погибнешь. 근데 닭은요. А вот курицы если взять, да? 전혀 다른 성품이에요. У них же совершенно другие качества у куриц. 이스라엘을 책망을 Когда 하면서 обречал Израиль, Господь, 암탉이 날개 아래 새끼를 모음같이 내가 너희를 모으려고 한 일이 몇 번이냐. вас, да, как птицы собирают птенцов своих под крылья свои. 위험이 닥치면은요. И когда наступает опасность, 암탉은 자기 품 안으로 새끼들 다 병아리 다 모아요. она под свои крылья собирает всех цыплят. 두 새가 왜 이렇게 성품이 다르죠? Почему две птицы вроде относятся к птицам, а качества совершенно разный характер? 여기 17절에 답이 있어요. Ответ находим в 17 стихе. Потому что Бог не дал ему мудрости и не уделил ему смысла. 각각의 짐승의 성품을 하나님이 처음부터 그렇게 주신 거예요. 넣어주신 С самого 거예요. начала Бог наделяет каждое животное вот этим качествами. 타조는 무정하기만 한 게 아니에요. Но вот этот страус, он не только не безжалостный, да? 18절에 타조가 달리기 시작하면은요. Бесчувственно. Вот 18, когда начинает бежать этот страус, 말도 가볍게 여긴다 그랬잖아요. 말도. посмевается коню и всаднику его. 그러니까 달리기를 굉장히 잘하는 거예요. Бежит он шикарно, этот страус хорошо бежит, да? 이게 처음부터 하나님이 그런 성품을 줬다 그 말이에요. Бог дал ему с самого начала вот это качество бежать 그러니까 быстро. TV 볼 때요. Когда смотрим телевизор, 시리얼만 보지 말고 смотрите только дорамы, как 동물의 세계 이렇게 촬영해둔 거 있잖아요. 다큐멘터리 필름 같은 거 봐봐요. 그 얼마나 놀라운지 몰라요. 짐승들이. удивительно существуют эти животные. 물고기는 물고기대로요. Рыбы по-своему интересные. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 에레미야 성경 8장 7절 한번 봐보시면은 Иеремию, 8 глава, 7 стих. Книга пророка Иеремии, 8 глава, 8장 7절입니다. 7 стих. Страница 744. 7 стих 8 главы. Читаем. «И аист под небом знает свои определенные времена,
и горлицей, и ласточкой, и журавль наблюдают время, когда им прилететь, а народ мой не знает определения Господня. 학이라든가 Аист, 제비라든가 이런 것들은 ласточка, 올 때를 지킨다 그랬어요. они наблюдают время, когда им прилететь. 정한 시기도 안다 그랬어요. И они даже знают время, 날이 когда. 추워지면 어디로 가요? И определенные времена знают, когда холодает, куда они направляются. 추워지기 전에 따뜻한 곳으로 Пока 이동해 еще не 가요. наступали холода, они перелетают в теплые места. 그리고 여기가 다시 따뜻해지면 돌아와요. А когда же здесь на его месте становится тепло, они возвращаются. 이거 철새라고 합니다. 철을 따라서 이동한다 그래가지고. Перелетные птицы, да? 근데 В зависимости от сезонов они летают. 어떤 새들은요 또 Правда, есть такие птицы. 자기 한 곳에서만 딱 머물러서 사는 새들도 있어요. Есть птицы вообще не перелетают, они все время находятся на своем 중요한 거는 месте. 때를 안다 그래. 때를 안다. Самое главное, что знает свои 자기가 어디로 가야 된다는 걸 알아요. времена, куда им лететь. Вот они 이걸 знают. 계속 반복을 하는데 И все это повторяется у него в жизни. 북극의 제비갈매기라는 게 있어요. Есть 북극새. такое, как называется, там, ласточка, чайка на севере там, 가장 멀리 날아가요. которая очень далеко летает, я забыл, как она называется. 북극에서 태어나서 То есть 살다가 они живут на северном полушарии, 어른이 рождаются там. 되면요 남극으로 Когда 날아가요. голодают, они на Южный полюс летят. 그 다음에 또 알을 낳으려면 다시 북극으로 와요. А чтобы отложить яйца, опять возвращаются на Северный полюс. 모든 북극새가 그래요. Все вот эти птицы северного полушария так поступают. 이거 누가 가르쳐 줬을까요? Я как думаю, ну кто-то учит их этому, что ли? 혹은 진화됐을까요? Либо опять эволюция 그 произошла. 말도 안 되는 Конечно, 얘기예요. это несуразно так говорить. 남극, 북극 직선 거리가 한 2만 킬로미터 돼요. 20 тысяч километров между северным и южным полушарием. 그러면은 Да, прямо. 갔다가 오면은 지구 한 바퀴 돌아요. Получается, чтобы пролететь, потом возвратиться, получается, весь земной шар надо облететь. 이게 Это 쉽겠습니까? легко или нет? Облетать вот так. 처음부터 하나님이 이렇게 해놓은 Вот 거예요. и с самого начала Бог так 그러니까 сделал. 태어난 곳으로 돌아가는 То есть 겁니다. возвращается на место своего рождения. 그럼 어떻게 그런데 실제로는요. Но на самом деле, 직선 거리가 2만인데 если 20 тысяч километров вот именно по прямой дороге, 실제 비행 거리는 3만 5천에서 4만쯤 돼요. но на самом деле вот это время полета получается от 30 тысяч до 40 тысяч 왜냐하면은 километров. Почему? 북극에서 남극을 갈 때 바람의 방향을 타고 По 가거든요. направлению 그러니까 ветра, да, они по направлению ветра от севера на юг перелетают. 뿌리암으로 나는 게 아니에요. Не прямой там. 바람 방향을 따라서 이리저리 То есть по 옮기면 направлению 읽어가면서 ветра, да, 이동하는 не 거니까. приходится делать лишние круги, да, и поэтому вот такое расстояние в 그- 2 раза больше почти. 그 러시아 분들이 좋아하는 생선 있잖아. 연어. Рыба, которая нравится россиянам, это лосось. 연어도 놀라워요. Но лосось удивительное качество. 강에서 태어나요. Она 강에서. рождается, да, как раз в реках. 그래 어디로 가요? И потом куда она движется? 대서양으로 가요. А идут все ледовит, то есть, извините, 대서양을 한 바퀴 다 돌고요. 태평양 아니고요? 대서양, 대서양. Атлантический океан. 뭐 태평양으로 가는 애들도 있고. есть такие, 근데 которые 러시아에 있는 Но российские 하여튼 лососи, 바다 큰 바다를 돌다가요. 알 낳을 때가 되면 어디로 와요? они, значит, плавают по морям, а потом, когда нужно откладывать икринки, куда возвращаются? 자기가 태어난 На 곳으로 와요. место зарождения своего. 그거 어떻게 할까요? Да как они об этом знают? Да? 물의 냄새를 То 맡아요. есть по запаху 다르답니다. оказывается, вот у них отличается. 아니 한참을 큰 바다에서 몇 년을 지내다가 나중에 어떻게 찾아오냐고요 이거를. Как они могут найти свое место рождения? 필사적으로 То есть 찾아옵니다. она просто удивительным образом находят. 이게요 모든 짐승들이 그래요. Вот все животные как раз наделены этими качествами. 한국 속담에 이런 말이 В 있어요. корейской пословице есть такие слова. 여우가 죽을 때 Когда лиса умирает, 자기가 태어난 것을 바라보고 슬피 она 울고 죽는다 그래요. смотрит в сторону места своего зарождения и с горьким плачем там прощается, как бы с этим местом умирает. 왜 이렇게 하나님이 Почему-то 만드셨을까? Бог так все это сделал. 근데 사람만 몰라요. 사람만. Только человек не ведает об этом. 자기가 어디로 가는지 생각지도 안 해요. Он даже не думает, куда он направляется. 온 곳으로 영혼을 주신 하나님께로 다시 돌아간다니까요. А ведь должен возвратиться туда, да, откуда он пришел. То есть Богу должен 그래서 возвратиться. 모든 것을 그렇게 하나님이 자연세계, 짐승 다 그렇게 만들어 놓은 거예요. В животном мире природы Бог все это так сделал. 성경에 믿기 어려운 얘기가 А 있어요. вот есть такой очень сложный для того, чтобы поверить рассказ есть. 요나가 물고기 뱃속에 들어가가지고 Это 3일 동안 когда 있었대요. Иона оказался в чреве Китая, 3 дня там находился, да?
사람이 들어가서 살 수 있는 그런 큰 물고기 어디가 А 있어요? где есть такая большая рыба, чтобы человек мог войти туда еще выжить? 못 믿을 사람을 위해서요. Для человека неверующего. 못 믿는 사람 있을 줄 알고 하나님이 성경에다 То есть 적어놨어요. Бог знал, что, оказывается, человек, который не поверит в это, и Библия написала. 창세기 1장 Бытие 1 глава. 물고기를 만드셨는데 이런 말이 있어요. 1장 21절에 В 보면은 1 главе 21 стихе 하나님이 큰 물고기를 만들었다고 돼 있어요. сотворил Бог рыб больших, написано. 큰 물고기. Рыб больших. 그 다음에 И 다른 모든 물고기도 만들었대요. всякую другую рыбу сотворил он. 근데 왜 여기다가 큰 물고기 만들었다고 적어놨을까요? Нужно было записать, что сотворил Бог рыб больших еще. 요나가 물고기 뱃속으로 들어갔다는데 사람들이 안 믿을 것 알고 큰 것도 만들었다 이렇게 해놓은 거예요. То есть Бог как бы предвидел, что человек не поверит, что Ион оказался в чреве большой рыбы Китая, и поэтому написал, что, оказывается, есть рыбы большие. 가장 큰 고래가요. Сам большого Китая, если взять, 대왕고래 혹은 а это, говорят, синий кит у нас называется. 흰 수염고래라고도 불러요. С белыми усами такой, ну, у нас синий кит, это 보통 평균 길이가 25m, 25 метров его длина, 몸무게가 15톤이에요. 15 тонн весит. 25m면은요 여기서부터 저기보다 더 멀 것 같은데. 25 метров, это отсюда до туда еще дольше надо. 거기 우리 지금 사람 몇이나 들어가 있어요. А сколько человек-то это, представляете, сейчас вот мы сидим в 아니, чреве 물고기 뱃속에 3일 동안 왜 못 들어가요? 이렇게 큰 물고기를 만들어 Если 놨는데 Бог такую большую рыбу сотворил, спокойно может, что 3 дня человек может там оказаться. 집에 돌아가셔서 Поэтому дома, как бы... 대왕고래하고 쳐보세요. 유튜브에서. Да, в Ютубе там. 그럼 얼마나 큰지 확인 가능할 Вы 거예요. можете проверить вот это размеры данной рыбы. 그러니까 요나가 물고기 뱃속에 들어갔다가 나온 거 사실이에요. Ну, это правда, что 그런 고기가 큰 물고기가 있다니까요. был в чреве этого Китая, верно, 그러니까 да? 성경 믿기 싫은 사람들 때문에 여기다 하나님이 할 수 없이 물고기 만들었다 그러면 될 일을 큰 물고기하고 물고기들 만들었다 이렇게 적어놓은 거예요. Для тех людей, которые все же не хотят, не могут поверить, Бог вынужден просто написать, что были, оказывается, рыбы большие, там и всякие другие рыбы. 자, 식물은 또 어때요? А как насчет растений? 높은 산에 있는 나무는 Если взять дерево, которое на высокой горе находится, 어떻게 먹고 살아요? вот чем он питается, корни, чем питается, выживают эти деревья? 물이야, Если взять воду, 햇빛이야 뭐 얻을 수 있다고 ну, 치더라도 вот представим, что там попадает какая-то вода, солнечная. 뭐 영양분이 있어야 살 거 아니에요. Но питательные вещества должны быть, чтобы выжить этому дереву, так ведь? 욥기 36장 И 찾아보세요. давайте откроем Иова, 36 глава. 욥기 36장 В 보시면 36 главе Иова, страница 563, 욥기 30, Иов, 31절만 읽어봅시다. 31 стих-то один прочитаем. Оттуда он судит народы, дает пищу в изобилии. 자, 여기 보면 번개 얘기거든요. Речь идет о молнии тут. 근데 번개를 통해서 먹을 것들을 풍성하게 준다는 거예요. Через вот эти молнии, да, благодаря молниям дает пищу людям в изобилии. 이게 사실일까요? Но это правда, что ли? 번개를 통해서 어떻게 먹을 것을 풍성하게 Через 주는 거죠? молнии Бог дает пищу в изобилии людям. 대기 중에는요, Если взять атмосферу, 질소가 한 там 80%, вот азота 79% 정도 돼요. 79% в общем, вот от атмосфере. 산소가요, И вот если взять кислорода, 한 20%, 21%인가 이렇게 돼요. 20-21% содержания. 번개가 칠 И 때에 когда идет, сверкает молния, 화학 반응에 의해서 질소하고 물, благодаря реакции вот это 화학 азота 반응을 и 일으켜가지고 воды идет химическое соединение. 질소 비료를 만들어요. И получается удобрение в виде азота. 그래서 이것이 땅에 내려서 식물들, 나무들을 먹이는 거예요. Это через молнию попадает на землю, и поэтому питается как раз все растения вот этим как бы 이게 удобрением. 번개로 식물들을 먹인다는 Что 얘기거든요. означает, что благодаря молнии дает пищу в изобилии. 이거 알게 된 거 불과 100년밖에 안 Сейчас 100 됐어요. лет назад только люди узнали об этом. 놀라운 얘기입니다, Удивительно 사실은. ведь на самом деле. 번개를 통해서 먹여요. Да, что через молнию Бог кормит людей. 그래서 번개가 많은 해에는요. Когда в году, допустим, много бывает случаев молнии, 자, 풍년일까요? 흉년일까요? это год будет урожайным или все же неурожайным.
когда много молний, 풍년이 들어요. конечно, будет урожай. 번개가 많으면 평소보다 한 20%, 30% 수확량이 훨씬 더 많습니다. Молнии, говорят, на 20-30% больше собирают урожай в 왜? этот год. Почему? 하나님이 잘 먹이셨기 Потому 때문에. что Бог хорошо так кормит. С помощью 이거 쉽게 молний. 알 수 있는 거 있어요. И об этом уже легко узнать. 비가 오지 않아. 비가 온 다음에 Вот после дождя 집 앞에 풀을 한번 봐보세요. посмотрите на травы, которые растут перед вашим домом. 색깔이 변했어요. Уже цвет там меняется. 훨씬 더 푸르러요. Цвет становится намного сочнее, зеленым. 눈으로도 확인이 가능해요. Глазами можно этого убедиться. 왜 그럴까요? 왜 그럴까요? А почему так? Потому 먹을 что 것을 하나님이 주셨기 때문에, 질소 비료 주셨기 때문에 그렇게 된 потому что 거예요. вот азотные удобрения попадают как раз вот на эти растения. 씨앗은 또 얼마나 А 놀랍습니까? вот 씨앗. если взять семена, сколько 사실 удивительно, 우리가 그냥 можно обнаружить 그냥 семена. 가볍게 지나치는데 Ну, мы думаем так, ну семена и семена. 작은 씨 속에 Вот маленькое 사과씨라고 합시다. семечко, представим, это семечко яблони. 실은 그 안에 뭐가 들어있는 Что 거예요? находится в этом семечке? 사과 나무도 들어있고 사과도 다 들어있는 На самом деле 거예요. мы должны там увидеть, да, и само дерево яблони, и плоды яблони. 이것이 В этом 나무로 семечке 자라서 열매 맺는 것도 신비로운 거예요. удивительно, что из этого семечка вырастает дерево и будет давать плоды. 식물이나 동물에게 가장 중요한 거는 번식하는 거거든요. Но самое 번식하는 거. важное, да, чтобы любое растение или животное, оно размножалось. Важно. 씨앗이 И семена. 얼마만큼 멀리 갈 수 있는 줄 А 아세요? вы знаете, насколько далеко могут идти семена? 뭐 여기 아두반치기 있잖아요. Вот у вас есть одуванчики, 바람 불면은 이렇게 막 날아다니잖아요. если они разлетаются, 아주 멀리 가지는 못해요. сильно-то далеко не могут они 근데 разлететься. 어떤 씨는요. Но есть такие семена, 바람에 의해서 지구의 반바퀴를 돌아요. вот носятся ветром, получается, они могут половину земного шара обойти. 그러면서 번식하는 И 겁니다. таким образом они размножаются. 뭐 다른 것도 많은데 하나만 찾아보고 끝냅시다. Давайте еще один пример найдем и завершим. 자, 지구는 Итак, Земля 둥글죠? круглая. 언제 알았어요? Когда узнали об этом? 지구가 둥글 것이다라는 거는요. То, что Земля круглая, 그 한 500년 전이에요. это 500 лет назад 뭐 узнали. 코페르니쿠스라든가 뭐 갈릴레이 같은 Галилей, 사람들이 Галилео, вот такие ученые. 지구가 태양 주위를 돌고 있고 지구는 둥글다라는 개념을 처음 생각했거든요. Видишь, что Земля круглая, впервые появились вот эти понятия. 근데 2700년 전에 Но 이사야는 Исаия 2700 лет назад еще 지구가 둥글다고 기록을 уже 해놨어요. написал, что Земля круглая. 이사야 성경 40장 22절. 40 глава, 22 стих. Исайя 40, 22. Читаем. «Он есть тот, который восседает над кругом земли, и живущий на ней, как саранча пред ним. Он распростер небеса, как тонкую ткань, и раскинул их, как шатер для 자, жилья». 둥근 땅이죠. 둥근 지구죠. Если над кругом земли, земля круглая, 저 우리가 사람이 вот человек. 대기권 밖으로 나가서 지구를 본 게 얼마 되지 않아요. Буквально недавно, да, получается, человек вышел за атмосферу, увидел Землю. 근데 2700년 전에 지구는 둥글다 성경은 명백하게 이렇게 말하고 Но если 있습니다. Библия четко и ясно говорит о том, что еще 2700 лет назад, что Земля круглая, 왜 이것이 가능할까? почему это было 자, возможно? 모든 성경은 Опять все Писание. 하나님의 감동을 받은 사람들이 하나님께 받아서 말했기 때문이에요. Богодохновенная книга, да, люди под вдохновением получали слова от Бога и записывали. 사람들이 기록했지만 Хоть и люди писали, 이건 하나님의 책이다 그 но это 말이거든요. книга Божия. Вот о чем речь. 그래서 창조의 특징은요. Поэтому особенность творения Божьего, 헛되이 창조치 않았어요. что 목적이 не 있기 напрасно 때문에 сотворил, была цель всякого сотворения. 질서가 보이고 지혜가 담겨져 있는 Там мы 겁니다. видим порядок, там есть и мудрость. 지구는요 매우 특별한 위치에 놓여 있어요. То есть Земля находится на особом местоположении. 그 생물이 살 수 있는 가능성이 가장 큰 별이 어느 별인 줄 아세요? Вы знаете, какая самая большая планета, где вот больше всего там возможно сохранить жизнь, чтобы любое живое там выживало? 우주 안에서 지구가 있는 그 위치에 있어야 생명이 가장 살아날 가능성이 Любая 커요. жизнь, она выживает именно на земном шаре, да, если взять всю Вселенную. 자, 어떤 별에서 보면은 그 우주를 전체를 가장 잘 관찰할 수 То 있을까요? есть из какой планеты, да, можно больше всего хорошо понаблюдать за Землей? С какой 어느 планеты? 별일까요? Какая это планета?
지구입니다. 놀랍게도. Но что удивительно, это и есть земля. 그러니까 지구가 있는 위치도 우연이 Поэтому 아니에요. вот это местоположение земли, оно не случайное. 하나님이 창조하신 그 하늘을 잘 볼 수 있는 곳에다가 두신 겁니다. То есть Бог поместил вот именно на небе эту землю, чтобы действительно можно оттуда хорошо увидеть землю. 오늘 우리가 뭐 했죠? Чем мы сегодня занимались? Что мы делали? 성경은 То 사실이다. есть мы говорили, что Библия говорит правду. 첫 번째, И, во-первых, 태초에 하나님이 천지를 창조했다고 했는데 сказано, что Бог сотворил вначале небо и землю. 성경은 창조적 사실이다. 제가 이렇게 Я 얘기를 говорю 했어요. о том, что Библия содержит факты сотворения. 자, 우리가 찾아본 것들을 통해서 Мы находили эти примеры. 어때요? 생각해 보셨잖아요. Как вы думаете, то есть вы же рассуждали над всем этим 사실이잖아요. и пришли к выводу, что это правда, да? 인정 못 하겠어도 Если даже не хотите признавать 눈 это, 비비고 이거 다시 봐야 되겠네. 이렇게 되잖아요. 그죠? получается, ладно, я протру еще раз глаза, еще раз прочитаю. 그렇지 않습니까? Разве не так? Все равно приходится 자, 이게 приходить к 사실이라면은 выводу, что это правда. 내 인생에 문제가 생긴 거예요. Значит, в моей жизни возникнет проблема тогда. 그래서 возникло. 내일 또 나오셔서 잘 Поэтому завтра вы должны 들어보셔요. прийти, внимательно еще дальше послушать. 그래서 사도행전 17장에 보면은 В Деянии 17 главе написано: 베레아에 있는 사람은 데살로니가 사람보다 더 более 신사적이다. благосмысленнее, чем жители Фессалоника. 날마다 하나님의 말씀을 듣고 이것이 그러한가 생각했다는 То есть 거예요. каждый день они слушали слово, и так ли это, они всегда рассуждали, исследовали. 그 중에 믿는 자가 많았다 이렇게 돼 И среди 있거든요. них было как раз много верующих. 그래서 하나님의 말씀을 함께 찾아서 읽고 듣는 자가 복이 있는 Поэтому 사람입니다. благословенный человек, который вместе находит Слово Божие, читает и размышляет. 그래서 내일은 이제 성경은 역사적인 사실이다. 어떻게 사실인가 또 확인해 보자고요. То есть давайте будем так рассматривать исторические факты, почему они являются таким истинным, мы должны порассуждать. 성경이 사실이라는 것을 믿지 못하면은요. Если человек так и не поверит, что Библия говорит правду, 하나님을 믿는다는 거 тогда 거짓입니다. то, что он верует в Бога, это ложь просто. 거짓된 기초 위에 서게 되는 То есть он 거예요. его вера стоит на ложной 그래서 основе. 생각해 봐야 돼요. Поэтому все же надо думать. 그리고 판단해 봐야 되는 Даже 거예요. рассудить. 과연 이것이 그러한가? Действительно ли это так? 그래서 뭐 이제 내일 모레 이틀 여러분 뭐 휴가 기간이기도 Я 하지만은 знаю, что это не отдыха у вас на самом деле праздничный. 휴가는 늘 언제든지 우리가 겪을 수 있잖아요. Ну, отпуск всегда в нашей жизни есть. Мы всегда 그래서 можем отдохнуть. 조금 Потом 시간을 좀 들여서 пожертвуйте своим 끝날 때까지 временем 같이 до 말씀을 좀 окончания семинара. 잘 들었으면 Чтобы 좋겠습니다. вместе слушали. 그러면 영생이라는 복을 얻을 거예요. Получите тогда благословение в виде жизни вечной. 다른 분들도 조금 데리고 오셔서 같이 들으면 더 좋을 것 같고요. Приглашайте также других людей, кто сегодня не смог прийти, будет замечательно. 예, 고생하셨습니다. Спасибо вам. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희들 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고토록 하심을 감사합니다. Благодарим, что сегодня дал нам возможность собраться здесь и вместе исследовать Слово Твое. 끝까지 말씀을 듣고 영생 얻도록 우리 가운데 역사하시고 은혜 베풀어 Вместе, 주시옵소서. Господь, среди нас и дай Твою благодать, что мы до конца выслушали Слово, имели благословение в виде жизни вечной. 늦은 밤 돌아가는 발걸음도 안전하게 보호하여 주시옵소서. Наши стопы домой, чтобы все благополучно вернулись. Это уже позднее время сегодня. 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа молились. 아멘. Аминь.